Shanti Purutam Atasurupam Rupam Tasya Kajamuri Purim Maturim Kushvati Radha Kundam Virivam Avarika Omarvasam Pratuvyas Patita Kripaya Sri Guru Gurave Gaurachandraya Radhikaya Tadaya Krishnaya Krishna Bhaktaya Tad Bhaktaya Namo Namah Ananda Leela Maya Vikrahaya Deva Badhyasthaya Sundaraya Tasmai Mahaprema Rasampradaya Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Chaitanya Chandraya Namo Namaste Bhakti So priya charna kim kurim kuru tavai vasmi najiva mitaya vana iti vikyaya devi tam namam charantikam. First of all, I offer my Sastang Dandavat Puspanjali, my heart like flowers thousands of times, at the lotus feet of my holy master, my supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadiya Paramaradhatama Guru Pada Padma Nidhilila Parvishta Om Vishnupada Ashtotarasatasri Rupanuga Charivarya Sila Bhakti Vedanta Narayana Goswami Maharaj. Прежде всего я предлагаю свою шаштанду давать Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитя лилы правишты Ом Вишнупад Аштотара Шата Шри Рупа Нуга Чари Вари Шилы Бхакти Веданты Нарайна Госвами Махараджа. Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev and to Srila Prabhupada and all of our Sri Rupa Nuga Gaudiya Guru Prabhupada. Затем я предлагаю тысячу поклонов у лотосных стоп моего Парам Гурудева, Шилы Прабхупады и всех представителей нашей Шри Рупа Нуги Гуру Парампары. And finally, I offer my pranam to all the several Vaishnavas and Vaishnavas. Today is the appearance day of Srila Madhavendra Puri and we made our Shraddha Pushpanjali at his lotus feet this morning. Сегодня утром мы праздновали день явления Шри Мадхавендра Пури и предложили Шраддха Пушпанджали его лотосных стоп. Today is also Salil Vihar Water Pastimes Day when during the Chandanyatra festival for 21 days Madan Mohan, Radha Madan Mohan
they come from the Jagannath temple on a procession to Narendra Sarovar, and there they put in a beautiful swan boats and they have their boating pastimes there. Также сегодня начался день Нокавилас и Шри Рада Мадан Махана в Джаганнатхапуре. Каждый день в течение 21 дня божества выходят торжественной процессией и отправляются к озеру Нарендра Саровар, где они усаживаются в лодки в виде лебедей и катаются по озеру. So a very beautiful pastime happened on this day. Очень красивая лила произошла в этот день. Sri Advaita Acharya, Sri Vas Thakur, Murari Gupta, Narahari, Raghunandan, all the Vaishnavas of Navadvip, the associates of Mahaprabhu, who were burning in separation from him when he left to go to Jagannath Puri, they were traveling on foot from Navadvip down through Orissa, and they were approaching Jagannath Puri. Однажды огромная группа преданных вайшнавов из Навадвип Дамы, Шривас Такур, Адвайта Ачарья, множество преданных вместе с ними, которые сгорали в пламени разлуки Шри Чайтанья Махапрабху после того, как он покинул их, отправился жить в Джаганнатхапури, все вместе пешком они отправились навестить его в Джаганнатхапури. Махапрабху was sitting in Puri and said, oh, my Advaita Acharya is coming. Махапрабху сидел в Джаганнатхапури, он чувствовал уже, что, о, приближается мой Адвайта Ачарья. And he sent devotees with Jagannath Mahaprasad. All the way, if you go north from Puri, there's Bhubaneswar, and you keep going north a few hours, then there's Katak. And he sent Mahaprasad to Advaita Acharya for his arrival in Katak, even. Mahaprabhu is so loving towards Advaita Acharya. Махапрабху не терпелось поприветствовать своих любимых преданных Адвайта Ачарьи в особенности, и он послал Джаганнат Махапрасад, то есть навстречу Адвайте Ачарьи в Катак, то есть не только в Бхубанешвар выше на север, до самого Катака доставили, чтобы приветствовать его там. Gradually, after Bhubaneswar, the devotees came to the village of Kamalapur. Затем преданные шли из Катака, они дошли до Бхубанешвара, затем дошли до деревни Камалпур. And there, from there, you can see far away in the distance the flag and the chakra on the top of Lord Jagannath's temple. Оттуда же издалека в окрестностях Джаганнатхапури можно увидеть уже купол храма Шри Мандира и чакру. So there, more than 200 Vaishnavas from Bengal, seeing the chakra and the flag, they all bowed down from there with tears in their eyes. Oh, we are almost arrived. И вот эта огромная группа, почти 200 вайшнавов из Навадвипа, они увидели чакру, поняли, что они уже близко к Чайтанья Махапрабху, храму Джаганната, и они со слезами на глазах стали кланяться вдаль туда, по направлению к чакре. Махапрабху is the omniscient supreme lord. In his meditation, he knew, oh, they are coming soon. Следующий Господь чувствовал уже в своей медитации, что вайшнавы приближаются. So he got up. Он встал. And with Swarup Damodar Goswami, Roy Ramananda, Paramananda Puri, Sarvabhaum Bhattacharya, Sikhi Mahiti, all his associates of Jagannath Puri, he got up and set off towards the down the Grand Road and towards that Kamalapur. И Махапрабху уже чувствуя, что вайшнавы близко, он встал и пошел в сопровождении Сварупа Дамодара, Рай Рамананды, Рамананда Бхарати, Парамананда Пури, Шики Махити тоже вместе с ним, они отправились уже. Праджупна Мишра. Праджупна Мишра пошли все вместе встречать делегацию вайшнавов. One can get Krishna prema. Просто произнося имена вот этих вайшнавов, повторяя имена этих вайшнавов, можно получить Кришна прему. So, perhaps you know that just before you get to Puri, there's one bridge called Ataranala. It's a bridge which has 18 arches. И вы знаете, что в Пури есть такой мост Ataranala. Мост с 18 арками, под мостом такие арки. So they met there. И вот там это было место встречи. Advaita Acharya and his group were coming this direction, and Mahaprabhu and the devotees of Puri were coming this direction. And from very far away, when they saw each other, everyone gave dandavat pranams. То есть группа вайшнава, возглавляемая Advaita Acharya, шла с одной стороны по этому мосту, к этому мосту, а Махапрабху вместе со своими приближенным окружением издалека их увидели, и они все одновременно стали кланяться друг другу. Again and again. Издалека, снова и снова. No one knew to whom
Another person was giving the pranams. Там не было непонятно, лично кому предназначались эти пранамы, но все все равно кланялись в направлении, каждая группа кланялась в направлении. And they were giving pranam without any consideration, who is senior, who is madhyam, who is kanishtha, who is junior, or anything. They never considered seniority or the junior nature. Everyone was just so overwhelmed with love to see each other. Все были настолько преисполнены радости увидеть друг друга, им было неважно, кто старше, кто младше, никто не учитывал вот эту иерархию вайшнавскую, они просто радостно кланялись снова и снова. So then they got up from their pranams and they ran towards each other. И уже накланившись, они вскочили и побежали по направлению друг к другу. And with his very long arms that reached down to his knees, Gauranga Mahaprabhu embraced Advaita Acharya. И своими длинными руками, которые достигали коленей, Гауранга Махапрабху крепко обнял Адвайта Ачарью, прижал его к себе. Both were weeping. И оба разрыдались от радости. And Advaita Acharya was embracing Mahaprabhu and saying, Anilu, Anilu, Anilu. Адвайта Ачарья, прижимаясь к Чайтанье Махапрабху, так прямо как рыдал, кричал: Анилу, Анилау, Анилу. I brought him here. То есть он заявлял: Я его сюда призвал. Jaya Nilo Prema Dhana Karna Pacho. Eno Prabhu Kautagela? Advaita Acharya Thakur. Because Advaita Acharya, by his prayers, had caused Sri Krishna, with the golden complexion and sentiment of Radhika, to descend to this world. Advaita Acharya кричал, вот так восклицал: Анилу, вот провозглашаю, что я зазвал его сюда. All devotees began Харинам Санкиртан. Махапрабху на землю. И все преданные начали петь Харинаму Санкиртану. And Advaita Acharya and Mahaprabhu, they were dancing together like two mad lions. И как два безумных льва, Адвайта Ачарья плясал вместе с Шри Чайтаньей Махапрабху. So, you know, that the Vedas say, Apanipado, that the Supreme Lord has no arms and legs. So that means that's Lord Jagannath. Веды говорят, что у Господа нет рук и ног. Это речь о Господе Джаганнатхе идет. So Lord Jagannath was in the Jagannath temple and he was missing all the ecstatic. А Джаганнат сидел на алтаре в храме в своем, и он пропустил вот эту чудесную лилу, он расстроенный был, что не участвует. He wanted to go there. Тоже хотел присоединиться к вайшнавам. So just then, some pandas from the Jagannath temple, they arrived at that scene carrying so many agyamala, garlands from Lord Jagannath and chandan, sandalwood paste. И как раз в этот момент, пока вайшнавы обнимались, там панды из храма Господа Джаганната шли мимо с огромными там охапками гирлянд, просадных гирлянд от Господа и сандаловой пастой. So these were agyamalas. Агьямалы. That means that if one of the pandas of Lord Jagannath comes with Mahaprasadam or with a garland, then it means Jagannath has sent him. То есть агьямала, если вы так случайно встречаете, что вас приветствует пуджари гирляндой, сандалом от Джаганнатха, значит сам Джаганнат вас приветствует. So Lord Jagannath did not go in his Daru Brahma Swarup. He went there in the form of his Mahaprasadi, Agyamalas and Chandan. То есть Господь сам не смог прийти, не выйти из храма, присоединиться, но он проявился в форме своего Махапрасада, этих гирлянды, сандаловой пасты. And Mahaprabhu realizing how Lord Jagannath was so ecstatic that Advaita Acharya and the Navadvip Vasis had come, he took those garlands and with his own hands he decorated each of the devotees from Bengal with the garlands and decorated them with sandalwood paste. Mahaprabhu понял, что Господь Джаганнат так рад приветствовать этих вайшнавов, возглавляемых Адвайта Ачарьей, что он послал этот Махапрасад, и Махапрабху сам лично стал раздавать эти гирлянды преданным, одевать на них, умощать их лов сандаловой пастой. And as Mahaprabhu decorated the devotees, they were falling at his feet and they were praying, oh, may we never forget you, lifetime after lifetime. И пока Махапрабху таким образом служил своим преданным, преданные падали перед ним, хватались за стопы, умоляли его, сделай так, чтобы мы никогда тебя не забывали, жизнью в жизни тебя помнили. Oh, Sri Krishna Chaitanya Mahaprabhu, whether we are human beings or animals or even birds in our future lives, but we pray that we can always see your lotus feet somehow or other.
какой бы форме жизни мы ни оказались, будь мы людьми, животными, птицами, сделай так, чтобы мы всегда помнили о тебе, Кришна Чайтанья. So most of the devotees coming from Navadvip, they were grihasthas and their wives were also traveling with them. И большинство преданных, прибывших с Навадвипа, были грихастами, их жены тоже пришли с ними. And they were standing at a distance with folded hands and they were all watching and crying. Они держались чуть поодаль от всей группы мужчин, Прабху, и со слезами на глазах созерцали вот эту прекрасную сцену. Vrindavana Thakur said that, they were less qualified in Gyan or Bhakti than their husbands. И Vrindavana Das Thakur, прославляя этих женщин, Мада Джон сказал, что они были не менее ученые в Татве и Гьяне, чем их мужья. They were all Vaishnavi Shakti. Что они все были очень мощными Vaishnavi, Vaishnavi Shakti. So then the two groups from Puri and Navadvip, together they did Sankirtan from Ataranala, and it took 4 hours for them to arrive just halfway down the grand road in Puri. On the left side from the Jagannath temple, there is the big lake with a temple in an island in the middle called Narendra Sarovar. И тогда все эти две группы, жители Навадвипы и Вайшнава в Джаганатхапуре, вместе они стали петь Харинам Санкиртан и медленно двинулись танцем. Это у них где-то 4 часа заняло. Вот это Харинам Санкиртан, а потом они все пошли к одному озеру, расположенному неподалеку от храма Господа Джаганната, и там был островок посередине этого Нарендра Саровара. So by the arrangement of the Lord, just as the Sankirtan party was arriving from this direction, Radha Madan Mohan in procession were just arriving from the other direction. И так по воле Господа произошло, что одновременно, когда вайшнавы приближались к этому озеру, процессия, которая вот парад Радха Мадан Мохана, которые шли из храма, как раз появились у озера одновременно. Have you seen? Has anyone been at the Chandan Yatra? Были на празднике Чандана Ятры в Пури? No, alas, alas. Очень печально. So beautiful. One year we have to just go and just stay for the whole year. Обязательно. And so we can see all the festivals. В скором будущем придется переехать всем, выйти там хотя бы на год осесть, чтобы застать каждый из праздников и поучаствовать, побыть везде. We should do it this year. Because COVID, it's difficult to move around. We should just go to India and stay. Думаю, что в этот год уже лучше надо переезжать сразу в Индию, потому что все равно никуда нельзя перемещаться сейчас, то можно уже просто давайте уедем туда и осядем там. So I have seen very beautiful. The pandas, they're standing very close to each other. Almost the chest is touching the back of the next person. And they're carrying the palanquin and their legs are moving like this, all in time. И там все так очень торжественно идет, это процессия, потому что панды, они так в шаг двигаются, синхронизированно, и несут этот паланкин, на котором восседает божество. And there were hundreds of colorful umbrellas and flags and chamars waving. И там множество людей с этими всякими зонтиками разноцветными, держат зонтики и размахивают чамарой перед божествами. And Radha Krishna arrived there, and then they have a boat which is in the shape, there are two swans, and then there's a platform with a like a kunj pavilion in the middle, and Radha Madan Mohan sit there. И в озере уже Радху Кришну ожидает их кораблик, сделанный в форме пары лебедей, и там посерединке соединенная скамеечка, на которую Радха Мадан Мохан садятся. And we have done this in our ashram in Radha Kunda. Мы с вами делали вот эту лилу в Радха Кунда, в Радха Кунда. Кто был на этом фестивале? So when Radha Madan Mohan got onto their boat and began to go around the lake, Mahaprabhu and all of his associates jumped into the water and began to swim along with them. Божества сели в лодку и поплыли, совершать свой наукавилас, то Махапрабху вместе с преданными нырнули в воду и поплыли вслед за этими лебедями. So though there were thousands and thousands of people there, the persons who were there, who were materialists, they could not see Mahaprabhu's lila with his associates. То есть было очень интересно. Там было очень много людей в этот момент, но те, которые были материалистичны в своей природе, они не могли видеть лилу Махапрабху с его спутниками. Some materialistic persons who were proud, they used to criticize, "Oh, who is this Mahaprabhu? He's a sannyasi."
Why he should be doing pranayama? Пура, крича, кумбак. Многие материалисты, они осуждались при читании Махапрабху. Не нравилось их, они понимали его поведение, они думали, чем он занимается, ему положено заниматься там пранаямой, там свою прану там правильно направлять. Пура, кумбак, крича. And also he should be being very quiet and studying Vedanta Sutra. Должен тихо себя вести, быть спокойным, читать Веданта Сутру все время. Why is he always jumping around and singing and dancing, making a show? Почему он странно себя так ведет, вызывающе, непонятно, как-то вот бросает вызов всему обществу своими этими плясками? So such persons, by the influence of Maya, they could not even see the beautiful pastimes of Mahaprabhu and his associates as they were playing in the water. То есть вот эти люди материалистичные, они даже не видели, как йога Майя полностью скрывала от их взора вот эти сладкие лилы Махапрабху в воде со его спутниками. Нахам пракаша сарвашаха йога майя самаврита. Krishna said, I am not revealed to everyone. Там Кришна объясняет, что он не является каждому. I cover myself with my Maya. Что он защищается, он закрывается своей майей. So, Madhvacharya, in his commentary on Vedanta Sutra, he has quoted the Mata Suti Vachan. И Мадхвачарья в комментариях на Веданту Сутру комментирует на Мата Сутра Вачану. It's very important. Это очень важно. Бхактир Эйванам Наяти, Бхактир Эйванам Даршаяти, Бхакти Вашаха Пурушо, Бхактир Эйва Бхуяси. Only Bhakti can bring a soul into the presence of the Lord. Что только бхакти может позволить человеку оказаться рядом с Богом. Only by bhakti can one have the darshan of the Supreme Lord. Только бхакти может предоставить даршан Верховного Господа. Only bhakti has the power to control the Supreme Controller. И только бхакти обладает силой контролировать высшего контролирующего. Bhaktir eva bhuyasi, therefore. Bhakti is the greatest. И поэтому бхакти это лучшее, что есть. So, those who were there, who had bhakti, they could see Mahaprabhu and his associates. When they're in the water, they began to play a game called kaya. И духовные личности, присутствующие на этом празднике, они видели, как Махапрабху, забравшись, зайдя в воды, Нарендра Саровар спутником, стал играть в игру, называется кая. Krishna and the coward boys. And sometimes Krishna and the gopis, they play this game. It's a way of hitting the water to make different musical sounds. То есть это игра на поверхности воды, как на чем-то, на барабанах. То есть Кришна любит играть это с мальчиками, с гопи, они иногда играют, плещут, бьют ладонями по воде. And they were saying, Kaya, Kaya! И восклицая кая-кая при этом. And then they started splashing each other. И Махапрабху и Вайшнавы стали брызгать друг друга сильно. Чайтани Махапрабху and Адвайта Чарья were splashing each other. Махапрабху боролся с Адвайта Чарьей. Sometimes Адвайта Чарья went in his eyes, I can't see. Иногда Адвайта Чарья слеп от этой вот потока воды, которые брызгали ему в лицо. Он кричал, я ничего не вижу. Sometimes Адвайта Чарья was defeating Махапрабху. А потом Адвайта Чарья атаковал Махапрабху такими сильными хлопками, чтобы подождал. And Gadadhar Pandit, they were splashing with Paramananda Puri. Нитянанда Прабху с Гададхарой объединились и брызгали на Парамананда Пури вместе. Мукунда Датта. He's staying in Puri. He was splashing with Murari Gupta, who had come from Navadvip. Mukunda Datta, который жил уже в Пури с Махапрабху, он брызгался с Мурари Гуптой. Пундарик Видьянидхи, который пришел had come from Navadvip, and he met with his dear friend Swarup Damodar Goswami, and they were splashing. Пундарик Видьянидхи прибыл из Навадвипа, и его соперником в этой игре был Swarup Damodar. In this way, Mahaprabhu and all of his associates became absorbed in the beautiful Salilila, that means Jalakeli, water playing pastimes of Vrindavan. И Махапрабху вместе с спутниками со своими ближайшими погрузился вот в эту сладкую лилу Джалбихар. Some were in Sakiras and they remembered the coward boys playing with Krishna. And others they were in Madhuraras and they remembered Radha and Krishna and the gopis playing in the water. Те вайшнавы, которые были в Сакирасе в отношениях дружеских с Кришной, они стали созерцать лилы игры Кришны с пастушками в воде. А те, кто были в Мадурасе, в романтической любви, они медитировали на лилы Джалбихара, Радхи и Кришны. Си-си, Радха-Мадха-Мадхан-Салила-Лила-Ки!
So today is also the appearance day of C.C. Radharaman. Также сегодня день явления, проявления Радхарамана. The history is very, very beautiful. Это очень красивая история. Perhaps you know that when Mahaprabhu went on his tour of South India, he came to Sri Rangam. Может, вы знаете, что когда Махапрабху отправился в турне по Южной Индии, он прибыл в Шри-Рангам. And there he was invited to stay in the house of a great Brahmin Vaishnava in the Sri Sampradaya there, named Venkata Bhakta. И там его пригласили погостить в доме во время Чатурмаси, дома такого прославленного Шри-Рангам Вайшнава Венкаты Бхаты. So, Venkata Bhakta, he was very fixed in the worship of Sriman Narayana Narayana Narayana. Rangam is Vaikuntha on earth, even it has seven gates to get in. With giant Vijay also on the last gate. Venkata Bhata усердно поклонялся Лакшми Нараяну, что Шри Рангам это Вайкунтха на земле, там тоже даже семь врат, которые ведут. There's such a mood of opulence. Там очень действительно доминирует настроение Айшварии. Who has been to Sri Rangam? Кто был в Шри Рангам? In Mangalartik, then a horse and an elephant come into the Champuru. Как начинается Мангала Арати в Шри-Рангам храме Ранганата? Заходит туда слон. An elephant with big tilak, carrying a big pot of water on his head to serve the deities. Сначала заходит огромный слон, у него тилака такая, Шри Сампрадая на лбу, на голове он держит кувшин с водой для омовения Господа, с ним лошадка туда приходит, так тоже нарядно одетая. And then, before the Mangala Arati, instead of Hemadri blowing the conch out, и дует в раковине Хемадри, там Прабху. The elephant goes, and then the elephant gives Dandavat pranams. А слон, он дудит в свой хобот, а потом кланяется. Yeah. And there's a cow there as well. И там заводят еще корову туда. But facing the opposite way. So the first thing when Lord Ranganath wakes up in the morning, the first thing he sees is the rear end of a cow. Но ее ставят... Because it's very auspicious. Ее ставят задом к алтарю, потом открывают шторку, чтобы первое, что Господь увидел, это была задняя часть коровки, потому что это самая такая благодарная сторона. So you can imagine, the whole mood of Sri Rangam is... Айшвария. То есть там серьезная Айшвария в Шри Рангам царит. But Mahaprabhu, what is his mood? Но какое настроение у Шри Чайтаньи Махапрабху? From Madhavendra Puripad, and Ishwara Puripad, he has received the Kevala Madhuryamaya Upasana. Да, он-то унаследовал у своих Мадхавендра Пурипада, Ишвара Пурипада, Кевала Мадхурьямаи Упасану, Крадхи Кришне. By his influence, gradually, by the end of the 4 months, Venkata Bhata was transformed, and he became a devotee of Radha Krishna. И благодаря регулярному общению с читанием Махапрабху, постепенно за эти 4 месяца Венката Бхата стал меняться, и к концу Чатурмаси он уже так стал склоняться к упасане Радхи и Кришны. But from the very beginning of Mahaprabhu's stay there, his young son was named Gopal, and he was completely attached to Mahaprabhu, and he completely became absorbed in hearing from Mahaprabhu the glories of Radha and Krishna. То есть работа с папой заняла 4 месяца, но сын Венкаты Бхаты, маленький Гопал, он с самого знакомства с Махапрабху просто влюбился в него, он не отходил, как тень, ходил следом за Махапрабху, внимал всем его наставлениям, всячески старался служить ему как мог. Little Gopal used to go with Mahaprabhu every day in the morning, noon and evening to take bath in the Kaveri River and carry his water pot and fresh clothing. То есть Гопал, он с удовольствием везде ходил вслед за Махапрабху, утром сопровождал его к речке Кавери, нес там ему комплект одежды сухой и его камандалу, кувшинчик. Mahaprabhu gave so much mercy to this boy. Махапрабху пролил много милости на этого ребенка. And when Mahaprabhu left,
Then Gopal's heart was broken. И после того, как Махапрабху ушел, сердце Гопала просто было разбито. He was always remembering, oh, when will I see you again? Он так сильно привязался к читанию Махапрабху за 4 месяца и постоянно сидел, медитировал на него, думал, когда же я снова увижу тебя? So when he got older, he took a mission from his parents and Mahaprabhu told him to go to Vrindavan. И когда он повзрослел, он еще заранее Махапрабху дал ему позволение отправиться во Вриндаван, и он попросил разрешения у родителей. And be with Rupa Goswami and Sanatana Goswami and other Goswamis. Махапрабху сказал ему, что подрастешь, ты отправься во Вриндаван, там будешь с Рупой и Санатаной и другими Госвами. So Gopal Bhatta Goswami came to Vrindavan and he used to do bhajan beneath one pipal tree on the bank of the Jamuna. И Гопал Бхатта, повзрослев, он прибыл во Вриндаван, чтобы посвятить свою жизнь служению Кришне там, и он совершал бхаджану под одним деревом, таким пипал. Why? Почему? That place had a special significance. Это было особенное место. When? Tasam tatsu bhagavadam vikshamanam chakeshava. When Krishna disappeared from the Rasalila, taking Radharani with him. Когда Кришна исчез с Расалилы, забрав Радарани с собой. He enjoyed very beautiful pastimes with Radhika secretly in one kunj. Он там тайком с Радикой насладился сладкими лилами. But after some time, Krishna heard, oh, the sakis are coming. Но потом он услышал звук приближающий какой-то звук, и он понял, что саки приближаются к кунже. He told Radhika, oh, come. Он сказал, пойдем, пойдем. Come with me. Радика, пошли. And he began to take her through the forest. И стал вести Радику за собой через лес. Radhika said, I am so tired, I cannot go anywhere. Радика сказала, да я так устала, я не могу уже ни шага сделать. Krishna said, climb on my shoulder. Кришна сказал, ну забирайся тогда мне на плечо. And just then, as Krishna bent down, then he disappeared. И он так пригнулся, как будто бы подставляя плечо, и вдруг исчез. After experiencing the greatest fortune. Aniya radito anunam bhagavan hari ishwara yanno vihaya govinda prito yamana yadraha. Krishna had left all the other gopis only to be with me. Radhika had experienced this great fortune. So now when Krishna suddenly, unexpectedly, without any warning, disappeared, it was a tremendous shock for her heart. Радике стало очень больно, потому что она испытала такой размах удачи, побывав вот эксклюзивно с Кришной. Она выбрала одну ее, забрал с собой с Расалилой, оставил всех гопи ради этого. И тут вдруг он ее бросил вот так. And she cried out, Ханата Рамана Преста, Кваси, Кваси Махабуджа, Дасисте Крипанаяме, Саккейдаше Асаннидхим. О, мой Прананат! Радика воскликнула, о мой Прананат! О, Раман! Раман, my beloved, возлюбленный мой, Prashta, my dearest one, мой самый дорогой, Прешта, Mahabuja, whose arms are very strong, вот ты с крепкими руками, I will die without your embrace, я умру без твоих объятий, Kwasi, Kwasi, where are you? Где же ты, где же ты? Dasiste Kripanayame, oh, please be kind to your maidservant. Сжалься над своей служанкой. Sakai Dasha Sanidim, and come close to me and give me your darshan. Пожалуйста, повернись ко мне и одари меня даршаном. And saying this, Radhika fainted. И сказав эти слова, Радика потеряла сознание. Then the sakis arrived there to serve her. И в этот момент саки подоспели туда, в эту кунжу, и нашли ее там. So the people tree underneath which Radhika called out, Ha Nata Ramana Prashtan fainted. Gopal Bhatta Goswami was doing his bhajan there. И как раз под этим деревом, под которым Радика призывала Кришну вернуться к ней, называя его Раман, вот это дерево Гопал Бхатта избрал как место бхаджаны. And he was feeling separation from Mahaprabhu. И там он постоянно переживал чувство разлуки с читанием Махапрабху. Mahaprabhu was very concerned about him. Махапрабху переживал за него. And one day through a messenger, he sent a letter, and he sent. Mahaprabhu sent his own wooden asana. И однажды Махапрабху передал с кем-то из паломников, которые шли из Джаганнатхапури во Вриндаван, как записку Гопал Бхатте, и свою собственную деревянную асану. И собственную одежду. And he told the messenger, deliver this to Gopal Bhatta. И сказал этому паломнику, передай это все Гопал Бхатте Госвами. So,
That messenger arrived and met with Rupa and Sanatan. Этот посланник прибыл, вначале он поговорил с Рупой и Санатаной Госвами. And Rupa and Sanatan saw the gifts that Mahaprabhu had sent. They thought, oh, Gopalbhatta Goswami is so fortunate. И когда Рупа и Санатана увидели вот эти дары, которые Махапрабху лично передал для Гопалбхатты, они сказали, как же он удачлив, Гопалбхатта. And carrying the asana of Mahaprabhu and his cloth. And with Harinam Sankirtan, they did kirtan to that people tree. Они сами решили доставить эти подарки к нему. Они торжественно неся вот эту деревянную асану Махапрабху, его одежду, они с киртаном пошли Гопалбхатте к этому дереву. Gopalbhatta Goswami saw them coming and gave pranam to the Harinam Sankirtan and the Goswamis. Когда Гопалбхатта услышал чарующий звук Санкиртаны, он увидел Рупу и Санатану, он поклонился и Харинам Прабху. Харинам Санкиртане и Госвами поклонился. And the Goswamis, Rupa and Sanatan, they presented Mahaprabhu's gifts to Gopalbhatta. И затем они дали эти дары, передали от Махапрабху. And he touched the asana and the cloth to his head. И он коснулся головой этой асаны и одежды Махапрабху. Rupa and Sanatan Goswami said, no. Rupa Sanatan сказал, нет, этого мало. You have to sit on the asana. Тебе придется сидеть на этой асане. How can I do it? Он говорил, как я могу посметь сесть на эту асану, Махапрабху? No, Mahaprabhu has sent you his own gadi. Нет, Махапрабху вот так символично передал тебе гади. That means that he will represent Mahaprabhu in preaching his message to the world. То есть он избрал его своим представителем своей проповеднической миссии, гади передал ему. Gopalbhatta Goswami is so great. From his notes came, he's the main stumbler, pillar of our Gaudiya Sampradaya. Because from his notes, they were arranged and by Srila Jiva Goswami Pad and became Sat Sandarbha, the six Sandarbhas. То есть Гопалбхатта Госвами удивительная личность, он один из толпов нашей Сампрадаи, потому что из его кадачи, из всех его записей, которые он собрал, Джива Госвами организовал их всех в шесть сандарб. Сад сандарбы составлены на основе всех дневников Гопалбхатты. In this way, he is the root of the presentation of all Mahaprabhu's vichar, philosophy. То есть он основа того, он благодаря ему появилась вот этот как фундамент вичара, философии читания Махапрабху. And his notes became Hari Bhakti Vilas to give all the achar, the practical behavior. That Mahaprabhu wanted his followers to observe. То есть он сделал возможным, чтобы прачар был опубликован Махапрабху, и также на основе его записи была составлена Хари Бхакти Виласа, то есть ачар, код вайшнавского поведения. And Sanatana Goswami Pad commented on that. И Sanatana Goswami Pad уже сам на эти записи сделал свои комментарии. My Gurudev, you say Gopalbhatta Goswami is the main stumbha, pillar supporting the Gaudiya Sampradaya. In presenting the vichar and the achar of Mahaprabhu. И мой Гурудев всегда прославлял Гопалбхатту Госвами, называя его столпом нашей сампрадаи, благодаря которому мы унаследовали и вичар, и ачар, то есть наставление по философским пониманиям и тому, как себя вести. So Gopalbhatta Goswami, he did not want to do it. But his seniors, Rupa and Sanatan, they told him, you have to sit on the gadi and put on the cloth of Mahaprabhu. Gopalbhatta Goswami не хотел ни за что садиться на эту асану, а они доставили, нет, ты должен сесть и еще прикрыться одеждой и читание Махапрабху отдельно себя. And everyone cheered, Haribo! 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 И они вынудили его все-таки, он послушался их как старших и сел на эту асану, завернулся одеждой Махапрабху, и тогда все радостно восклицали Харибол. Everyone was overjoyed. Все радовались. But afterwards, they felt great fear. Но потом вот так они поликовали, а потом какой-то страх вдруг пришел в сердце. Why? Почему? If there's a great acharya, he will give responsibility to the next acharya. When? Before going. Они испугались, они подумали, так он сейчас передал гади, а кто когда передают гади? Обычно уже близко к уходу, если один ачарья вдруг выбирает преемника, обычно не. So, это что-то означает. Shortly afterwards, Sri Chaitanya Mahaprabhu
entered into Тотхагатаприта. И действительно, вскоре Шри Чайтанья Махапрабху завершил свои прокат лилы и вошел в Тотхагатапината. When the news came to Vrindavan, all the Goswamis were weeping. И, конечно же, когда эти новости достигли Вриндавана, все Госвами были просто с разбитыми сердцами в слезах. Chanting the name Jai Sachinandan Gauri, they all fainted. Непрерывно повторяя имена Шачинандана Гора Хари, они все потеряли сознание. And as they were all lying on the ground unconscious, then Chaitanya Mahaprabhu came in a vision to all of them. И когда они лежали без сознания, Махапрабху явился каждому из них. He said, "I am always with you." И сказал, я всегда с тобой. Rupa and Sanatana are my eternal associates. Rupa и Sanatana – мои вечные спутники. Sanatana Goswamipad will serve Madan Mohan. And Rupa Goswamipad will serve Govindadev. Sanatana Goswamipad будет служить Madan Mohanu, а Rupa Goswami будет служить Govindadevu. Mahaprabhu said, Gopal Bhatta, I want you to go to the Gandaki River. А Гопал Бхатти, он сказал, Гопал Бхатта, я хочу, чтобы ты отправился к Алигандаки реке в Гималайи. And there you will find 12 Shalagram Shilas. Там ты найдешь 12 Shalagram Shil. The Kaligandaki River is the only place where you can find the divine Shalagram Shilas. То есть эти божественные Shalagram Shilы живут в этой реке Kaligandaki. Mahaprabhu said, the first one you find will be a Damodar Shila. Mahaprabhu сказал, первая Шила, которую ты найдешь, будет Дамодар Шилой. And I myself will always reside in this Shila with you. И я лично буду жить в этой Шиле с тобой. By worshipping this Shila, you will have worshipped me. То есть это ты будешь получать мой даршан и служить мне, когда ты будешь служить этой Шиле. And Mahaprabhu was dancing and he embraced Gopal Bhatta. И Махапрабху танцевал экстатично в этом видении и обнял Гопал Бхатту. After some time, they all came back to external sense and they spoke to each other. It became apparent that they had all seen the same vision. И когда все Госвами пришли в себя через какое-то время, они стали делиться вот этими откровениями и пришли к выводу, что они все видели, то есть все, что каждый из них это увидел Махапрабху и пообщался с ним. Gopal Bhatta Goswami set off on foot all the way going to the Gandaki River. И тогда Гопал Бхатта Госвами немедленно отправился к этой реке пешком, он направился к Калигандаки. And when he arrived there, when you come to a holy place on the first day, you should fast. So the first day, he fasted completely and was absorbed in meditation on Mahaprabhu. И обычно по канонам поведения считается, когда вы прибываете в святое место, первый день нужно провести постясь. И он соблюдал пост целый день, прибыв туда. On the second day in the morning, he took bath in the Ganga, and he was looking to find Mahaprabhu, where are you? You must be here somewhere. На следующий день он уже пошел к реке, принял омовение и стал разыскивать эти шилы, которые обещал Махапрабху, то есть где ты, Махапрабху? He was looking the whole day, but he could not find any. И целый день он искал, надеялся, сейчас он найдет эти шилы, про которые говорил Махапрабху, но ничего не нашел никого. On the third day, на третий день, he took bath in the river. Пошел, принял омовение в реке. He was remembering his childhood when Mahaprabhu stayed in his house for 4 months. Он стал вспоминать вот эти сладкие 4 месяца, когда он был маленьким, а Махапрабху гостил у него дома. And tears were streaming from his eyes. He was praying, "Oh Mahaprabhu, will I never see you again?" И он так опять он стал плакать, он стал разговаривать с Махапрабху, говорит, "Я ж тебя никогда не увижу больше." Please be merciful to me. Жалься надо мной. So then, when he took some water in his hands to offer argya, и он набрал воды в руки, чтобы сделать подношение. And when he put his hands like this, he saw a shalagram shila jumped into his hand. И когда он руками зачерпывал воду, вдруг что-то тяжелое оказалось в руках. Он посмотрел, увидел, что это шалаграм шила. And he began to loudly call, Gaura Krishna, Gaura Krishna, Gaura Krishna. И он схватил, посмотрел и закричал, Гора Кришна, Гора Кришна, Гора Кришна. My Gaura Krishna has come to me. Oh, наконец-то мой Гора Кришна пришел ко мне. And he was so happy, he forgot about everything. Так обрадовался вообще обо всем позабыл. And he got ready to leave and go back to Vrindavan. И собрался возвращаться во Вриндаван, нашел свой Гора Кришна. He completely forgot. Mahaprabhu told him, you have to go and get 12 shalagram shilas. Он забыл, что Mahaprabhu предрек, что у него будет целых 12 шил. Он подумал, нашел гаранку и пойду домой.
So before he was leaving, he said, "It's a long journey. I have to collect some water." So he put his kamandala in the water, and when he put his kamandala in the water, there was a great disturbance in the water. And then he pulled it out. So 11 more shilas had jumped in his water pot. Потом он подумал, путешествие долгое, надо набрать воды в дорогу. Он опустил свой горшок вот этот камандалу туда в воду, и вдруг что там зашевелилось, забурлило, как-то потяжелело ведерко, он достал его и нашел еще 11 шил, которые уже забрались сами в этот кувшин. So he had forgotten, but Supreme Lord does not forget. Так как он забыл, но Верховный Господь ничего не забывает. So then he was very happy and he set off and went back to Vrindavan. И радостно он уже отправился во Вриндаван. So he used to keep the 12 shalagram shilas in one bag. And after he'd done the puja, hang it on the pipal tree. И он проводил пуджу этим 12 шилам, а потом заматывал их в такую торбочку, мешочек и подвешивал к этому на ветку этого дерева пипал. But you know, shalagram shila is not a form of the Lord. Но вы понимаете, что shalagram shila это не форма Господа. Supreme Lord has no like a Gulab Jamun avatar. Он же не колобок, это нет такой формы. Кришна, Gulab Jamun. No. Кришна колобок, такого нет формы, поставьте на него. Mm-hmm. То есть, the Shalagram Shila is called Bhagavad Arka Adhisthan. Bhagavad Shila является Bhagavad Arka Adhisthan. That means the Shalagram Shila is the place where the form of the Lord manifests. Это не форма сама Господа, как его внешний вид. Это место, в котором Господь может проявить любую свою постась. So, Gopal Bhatta was very attached to the form of Sri Krishna, so he also used to go to Govinda, Gopinath and Madan Mohan and do some service in each temple. Так как Гопал Бхатта Госвами очень любил Рупу Кришны, облик Кришны, он часто посещал даршаны храмов Говиндаджи, Гопинатха, Мадан Мохана, делал как совершал какое-то служение для божеств. When he used to go to serve Madan Mohan, then his heart became mesmerized by the beauty of his lotus feet. И когда он служил Мадан Мохана, он всегда его сердце пленялось красотой лотосных стоп Мадан Мохана. When he went to see Govindadev, then his heart would become mesmerized by the beauty of Govindadev's smiling face. Он всегда восхищался красотой лица Говиндадева. When he went to see Gopinath, then his heart would be mesmerized by the beauty of the chest of Gopinath. А когда он навещал Гопинатха, приходил на даршан, то он любил созерцать его широкие плечи, красивую грудь. But he could not experience all the beauty at once. Но это все было как в отдельности, то есть в разных божествах вот эти были изюминки, которые ему так нравились, но он не мог одновременно этот облик вот сделать, составить из трех частей. See all the beauty of Krishna. Но так ему хотелось, чтобы во всей целостности увидеть вот эту красоту Кришны в одной форме. So, gradually the day came, yesterday, Нарсимха Чатурдаши. И вот так со временем наступил день Нарсимха Чатурдаши, который вот мы вчера праздновали. And he worshipped his 12 shalagram shilas. Он провел пуджу 12 шалаграмм. And then he hung them in the bag of the повесил их в торбочке на дерево. And then he was thinking, Lord Nrisimhadev, because of the love of Prahlad Maharaj, manifest from a stone pillar. И он думал, вот движимый любовью к Прахлад Махараджа, Господь Нрисимхадев проявился из каменной колонны. And he directly saw the form of the Lord. И Прахлад Махарадж смог узреть в рупу Господа, форму его. Oh, when will I see the form of Krishna? Когда же я увижу форму Кришны? And on that day of Lord Nrisimhadev's day, a very rich devotee visited Vrindavan and gave a donation to him. И в этот день Нрисимха Чатурдаши, один такой состоятельный, преданный, богатенький, он прибыл во Вриндаван и пришел, сделал подарок Гопал Бхатте Госвами, принес много красивых украшений. He opened the package and inside were very beautiful clothes and ornaments. То есть сделал такую красивую ему коробку там, и когда Гопал Бхатте Госвами открыл этот подарок, внутри он ушел, увидел красивые наряды для божеств, для Такурджи, всякие украшения, браслеты, серьги. And when he saw the clothes and ornaments, he thought, "Oh, what is the use of this? How will I be able to serve with these clothes and ornaments? Because my Thakurji, if I try to put the clothes and ornaments on, it will just run off like a kadhi running off an eggplant."
И он обрадовался, с одной стороны, такому удару. Это все было настолько красивым, завораживающим. И тут же расстроился, говорит, ну а толку вот этих украшений? Как я это прилеплю к своей шее? То есть это будет все как скатываться там с баклажана, все. Как вода стекать, буду лепить эти серьги. Ну как это к шее все? I have no vigraha to dress and decorate. И подумал, как печально, у меня нет все-таки виграхи, которую я мог бы Кришну наряжать. But he had this strong desire to do Sringar Seva. Но тому вдруг очень сильно захотелось вот такую севу, Шрингар Севу, наряжать. Шрингарьяни, Бхагатинма Бисарьяни. Like the Manjuris, the maidservants of Radhika, in the morning, they do Sringar Seva, decorating Radhika from head to toe in Sola Sringar, 16 types of cosmetics and Dwadash Abharam, 12 types of ornaments. Как возможность есть у служанок Радики, каждое утро они наряжают ее в соло шрингу, и то есть 16 видов косметики наносят на нее и 12 золотых украшений. So then, this strong desire was keeping him awake at night. И вот это сильное желание вдруг что-то проявилось в его сердце, вот всю ночь он думал об этом, он не мог заснуть. And he was chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare. And almost at the end of the night, he fell asleep. И к самому концу ночи, наконец-то, вот он воспевал Харинаму всю ночь и к утру уже заснул. And in his dream, Krishna came. И во сне к нему пришел Кришна. He said, "Don't be in anxiety. All your desires will become true." И сказал, не переживай ты так, все твои мечты исполнятся. And then he woke up. И Гопал Бхатта проснулся после этого. And he felt refreshed inspiration. И почувствовал какой-то прилив вдохновения вдруг. So he went there to the pipal tree and he took down the bag with his 12 shalagram shilas. И побежал тогда, принял омовение, пошел к дереву пипал, снял торбочку со своими шилами оттуда. And when he opened it, he saw very beautiful form of Krishna. И когда он снял торбочку с дерева, он увидел там вместо шалограмм шилы прекрасную форму Кришны, то есть это курди. There were only 11 shalagram shilas somehow or other. Там in the bag. Он увидел божество Кришны и 11 шил осталось там всего лишь. His tears began to flow in bliss as he was holding the beautiful form of Krishna. И когда он увидел, насколько красив этот Кришна, это божество, он слезы просто потоком лились. He criticized his tears because they were getting in the way of his darshan. Он журил свои слезы, говорил, что же вы мешаете мне смотреть на этого красивого Кришну. After some time, he wiped his tears and he looked that Krishna had a mark on him of a Damodar Shila. И он потом утер слезы и стал рассматривать эту виграху Кришны и увидел со спины, что там отмечено, что это шила, шалограмма шила, что там отмечено Дамодар Шилы. So then he understood that of the 12 shilas, the first one, which was a Dhammadhar Shila, which is non-different from Mahaprabhu, had now manifest in this beautiful Tribhanga Lalit form. И поразмышляв, он понял, что вот эта шила, которую первую нашел, Дамодар Шила, которая олицетворяла читание Махапрабху, сейчас она преобразилась и приняла облик божества. And when he beheld this form, his heart became completely enchanted by the face, by the chest and the feet. It was Govinda, Gopinath and Madan Mohan all in one vigraha. И когда он рассматривал своего Кришну, свою виграху, он удивился, что наконец вот эта красота стоп Мадан Мохана присутствовала в нем, что красота груди Гопинатха присутствовала, плечи и грудь Гопинатха, а лицо Говинды, что это все лучшее, что вот он любил из трех божеств, проявилось одновременно. Rupa and Sanatana and all the other Vaishnavas of living in the forest of Vrindavan, they came there. И все Вайшнавы, когда они узнали Рупа, Санатана, все, кто жили в рощах Вриндавана, они все пришли к нему навестить его. And they did the Abhishek. И провели все торжественное Абишеку, как устанавливая божество. And the Goswamis decided, they told Gopal Bhatta Goswami, his name will be Radharaman. И Госвами сами решили советом и сказали Гопал Бхатте, что его будут звать Радхараман. Why? Почему? Because
4,500 years before that. Потому что 4,500 лет до этого события. Underneath that people tree. Под этим самым деревом people. Radharani in separation cried out, Ha Nata Ramana, O Ramana. Радика в чувствах разлуки, там покинутая Кришна, она взывала к нему, О Рамана. And she fainted. И потеряла сознание. That means that she met with Krishna. Krishna appeared in her heart. Это значит, что внутренне она встретилась с Кришной в сердце. So that form that Radhika saw in her heart in separation, 4,500 years before, now became Prakat. И вот тот Кришна, in that very place, and that is Radharama. В пурте, которого Радика увидела в сердце, в тот момент под этим деревом, как раз он проявился сейчас у Гопал Бхатты Госвами и Шилы. Sri Radha Ramana Lala Ki. So today is also the appearance day of Srinivas Acharya. Также сегодня день явления Шринивас Ачарьи. He was born in 1530. Он родился в 1513 году. On this day in a village called Chakandi. В этот день, в этой титхе, в деревне Чаканди. The history of his birth is very mysterious. Очень интересная история связана с его рождением. You see, his father's name was Gangadhara. Папу звали Бхаттачарья. Гангадара Бхаттачарья. He was a great Brahmin and a great devotee of Chaitanya Mahaprabhu. Он был прославленным брахманом и преданным Чайтанья Махапрабху. When Chaitanya Mahaprabhu took sannyas in Katwa and left the Gaura Mandal, then Gangadhara Бхаттачарья was completely broken hearted. После того, как Чайтанья Махапрабху принял саньясу в Катве и покинул Навадвипу, Гангадар Браман очень расстроился. He did not eat or sleep. He was just constantly calling, Ha Chaitanya, Ha Chaitanya. Он просто не мог после этого ни есть, ни спать. Он постоянно молился, Чайтанья Махапрабху звал его. That's all he said. Все, что он говорил, это Ха Чайтанья, Ха Чайтанья. So all the devotees, they gave him the nickname Chaitanya Das, because he said Ха Чайтанья. Все, что он мог сказать, Ха Чайтанья, его прозвали после этого преданные Чайтанья Даса. And that name stuck with him for the rest of his life. He was no longer Гангадара Бхаттачарья, he was only Chaitanya Das. Вот это тогда, с тех пор, он перестал быть Гангадарой Бхаттачарьей, для всех все вайшнавы его стали звать Чайтанья Даса. He had no attachment for anything in this world. Его вообще ничего в этом мире не интересовало, не влекло. But one day, out of nowhere, a desire just came in his heart. I want to have a son. Но вдруг однажды, в один прекрасный день, как ниоткуда, вдруг у него появилось желание, хочу сына. So he told his wife. Сказал жене. Lakshmi Priya. Lakshmi Priya. And she said, Let's go to Puri and see Mahaprabhu and we should ask for his permission. Она сказала, если хочешь сына, пойдем в Джаганнатха Пури, навестим Махапрабху, спросим разрешения у него. We should not do anything without Mahaprabhu's blessings. Никакой самостоятельности, все по благословению. So the two of them set off for Jagannath Puri. Вместе муж и жена пошли в Джаганнатха Пури. On the way they visited Lakshmi Priya's father, who lived in Yajigram. И по пути они навестили тестя Чайтанья Даса, папу Лакшми Прии, который жил в Яджграме. Who has been to Яджграм? Кто был в Яджграме? No. We always go when we go to Экачакра. Когда мы едем в Экачакру? We always stop in Катва and we go to Яджграм, to Sri Bath. Ah, yes. Okay. Who has been to Яджграм? Кто был в Яджграме? Yes, okay. You don't remember? Вы были в пати. Okay, now by mind you can forget. Когда там краски. So they stopped there for some time and then they continued to Jagannath Puri. В гостях там и отправились дальше в Джаганнатха Пури. And Chaitanya Das and his wife came before Mahaprabhu and gave pranams. И тогда они предстали оба супруги перед Чайтанья Махапрабху, поклонились ему. And before they could say anything even. Они еще не успели ему ничего сказать. Mahaprabhu was in a trance, he said, Jagannath Dev will fulfill your desires. Mahaprabhu, находясь в таком трансовом состоянии, сказал, Jagannath Dev исполнит твое желание. So then the other devotees thought, what desires? А другие преданные, сидевшие в комнате, там переглянулись, а какое желание? And they asked Mahaprabhu's servant Govinda, what is he talking about? Спросили слугу Махапрабху, а он о чем сказал сейчас? But Mahaprabhu, in a very deep voice, from his trance, he said,
Chaitanya Das desires to have a son. Mahaprabhu сам громко в трансе огласил таким зычным голосом, говорит, Chaitanya Das жаждет иметь сына. And it will be fulfilled by Lord Jagannath. He will have a son who is like a jewel, and his name will be Srinivas. Это желание будет исполнено Господом Джаганнатом. У него будет чудесный сын, просто жемчужина. Его будут звать Шринивас. Srinivas, the abode of transcendental beauty and wealth. Шринивас, то есть обитель трансцендентной красоты и сокровищ, изобилия. Oh, he will be the embodiment of my love. Он станет олицетворением моей любви, сказал Махапрабху. You'll be not different from me. Он будет не отличен от меня самого. If anyone sees him, their devotion will appear and increase more and more. Любой, кто встретится с ним, проникнется преданностью Господу. Through Rupa and Sanatana, I will manifest the Bhakti scriptures in this world, and through him, I will distribute them everywhere. Он сказал, через Рупу и Санатану я явлю Бхакти-шастры этому миру, духовную литературу, а его я задействую в распространении ее по миру. So then, Chaitanya Das and Lakshmi Priya, they return to their home. Получив благословение Махапрабху, Chaitanya Das вместе с женой Лакшми Прия вернулись домой. And on this day, Lakshmi Priya gave birth to a son named Srinivas. Today. Сегодня у них в этот день родился сын, Лакшми Прия родила сына Шринивас. And when the child was born, then Chaitanya Das took the baby and offered to Chaitanya Mahaprabhu. В этот день монасик сделал подношение, ну не пошел в Пури, а так монасик подношение сделал Чайтанья Махапрабху своего сына Шринивасу. So, as a child, he went through all the various sanskars, first grains, hair cutting ceremony. То есть все провели родители всегда брахманические, ну правильные самскары, все ведические, там было первое зерно. And all the associates of Mahaprabhu who in Gauda Mandal, like Govinda Ghosh. And the residents of Shrikanda, Narahari, Sakar, and Raghunanda, they all blessed the child. И все вайшнавы, живущие в Навадвипдхаме, такие старшие вайшнавы, они все благословили ребенка. From his childhood, he listened to the glories of Mahaprabhu and the glories of Radha and Krishna, their pastimes from his father. С детства из уст отца ребенок слышал постоянно Харикатху, Кришна лилы, Гуранга Махапрабху лилы. When Chaitanya Das was explaining Gaur Lila and Krishna Lila to his son, both of them would go into ecstasy. То есть вместе папа и сын вот такие находились просто в полном экстазе, когда папа рассказывал лилы, ребенок слушал. And his mother Lakshmi Priya taught him how to sing kirtan and play musical instruments. Лакшми Прия научила сына как петь и как играть на музыкальных инструментах, как петь киртан. He studied vyakaran, grammar and sahitya, Sanskrit literature and all the Alankar Shastra, poetic theory, from Dhananjay Vidyavachaspati. Dhananjay Vidyavachaspati стал преподавателем юного Шринивас, он преподавал ему поэзию, грамматику, весь санскрит, там логику, все науки. And then his father passed away. И вскоре отец Чайтанья Дас ушел из этого мира. And it was a terrible shock for him to lose his father, who was so close to him. Для Шринивас это было огромной потерей, потому что они были очень близки с отцом. У них такая, ну, была духовная дружба, близость. So they could not tolerate to live there in the Chakhandi anymore. So along with his mother, he went back to the mother's father's place in the Jajipur. И стало больно уже и вдове, и жить в этом месте без отца. И вот они решили, чтобы отдалиться как-то от этой потери, перебраться, жить в дом дедушки Яджграм. So that Яджграм is today the Shri Pat, the place of bhajan of Srinivasacharya. Яджграм сейчас считается Шри Патом, то есть место, где совершал бхаджан Шринивас. So then he went to visit Narahari. И затем Шринивас Ачарья отправился навестить Нарахари. And from him he learned, Chaitanya Mahaprabhu will be leaving soon this world. У него он узнал, что Махапрабху вскоре покинет этот мир. So he had not had the chance to associate with him. А у него до этого не было никакой возможности пообщаться с ним. So Srinivas, he thought, I will miss my chance.
So he left and he set off for Jagannath Puri. Шриниваса испугался, что сейчас я упущу свой шанс встретиться с Чайтанья Махапрабху. Он все оставил и направился сразу в Джаганнатха Пури. But when he got to Jagannath Puri, he discovered that Chaitanya Mahaprabhu had already disappeared. Но он не успел, когда он прибыл в Джаганнатха Пури, его ждали там очень печальные новости, что Махапрабху уже нет. So when he was there, he took shelter of Gadadhar Pandit. И там он принял прибежище у Гададхар Пандита. And he received blessings from Swarup Damodar Goswami, Ramananda Rai, Sarvabhaum Bhattacharya, all the Puri associates of Mahaprabhu. Получил благословение у всех старших вайшнавов, там старших спутников читания Махапрабху. So you can understand, here is a person who he went to Puri at that time when everyone was in separation from Mahaprabhu. He did not directly see the Leela, but only in his heart, through the association of all the associates who were there. Какое время он там оказался? Вскоре после ухода читания Махапрабху, когда все его ближайшие спутники находились в этом состоянии горя, трансцендентного горя, разлуки с Махапрабху, то есть он лично его не встретил, но он все это переживал через их эмоции, через их воспоминания. Gadadhar Pandit was only staying alive because Mahaprabhu had told him in a dream, Srinivas is coming here, you should teach him Srimad Bhagavatam. И Gadadhar Pandit, он изо всех сил держался, старался остаться на земле, то есть он бы уже ушел сразу вслед за Махапрабху, но Махапрабху ему во сне сказал, что ты задержись, дождись Шриниваса, который придет, должен рассказать ему Бхагаватам. So Gadadhar Pandit used to give Bhagavad Katha to Mahaprabhu himself, but Mahaprabhu's tears used to spray out like water from a syringe. And it had soaked the Bhagavatam and it had become illegible. Каждый день Gadadhar Pandit он рассказывал Бхагаватам читание Махапрабху, но весь его манускрипт уже стал разваливаться из-за того, что слезы из глаз Махапрабху брызгали фонтанами ежедневно на эти листы, и манускрипт стал уже разрушаться. So Gadadhar Pandit told him, go to Navadvip, there are very skillful the lippies there, they can make a copy of Srimad Bhagavatam. И Gadadhar Pandit сказал Шринивасу, что отправься в Бенгалы, там есть эти писари, которые могут от руки, они сделают новую копию манускрипта Шримад Бхагаватам. So he went, got Bhagavatam, but when he came back, Gadadhar Pandit had left. И тогда я тебе буду рассказывать Бхагаватам. Он отправился, он раздобыл все-таки эту копию в Шримад Бхагаватам, вернулся с ней, но уже не стало Gadadhar Pandita. So he was very devastated again. Он был прямо опять разбит, убит горем. So he went back to Navadvip. Он пошел обратно в Навадвипу. And there he received the blessings of Mahaprabhu's associates, Navadvip associates who were still alive. Там он получил благословение спутников Чайтаньи Махапрабху с Навадвипы, тех, кто еще жили. Especially Vamsi Vadanananda. Vamsi Vadanananda. He arranged for Srinivas, he went to Vishnupriya and asked her, please give an audience to Srinivas. Он сам лично пошел побеседовать с Вишнуприей и упросил ее дать даршан, аудиенцию Шринивасу. And Srinivas Acharya went to receive the blessings of Vishnupriya Devi and he was very moved by the intensity of her devotion to Mahaprabhu. И Вишнуприя согласилась встретиться с Шринивасом, он пришел к ней, и он был очень растроган, проникся вот ее чувствами разлуки и любви, преданности к читанию Махапрабху. So after visiting all the various associates of Mahaprabhu who are still alive, he set off for Braj. То есть он навестил всех спутников Махапрабху, которые еще оставались в Навадвипе, и пообщался со всеми, получил благословение, отправился во Вриндаван. To take shelter of Rupa Goswami and Sanatana Goswami. Чтобы там принять прибежище у Рупы и Санатаны Госвами. So when you go to Braj Mandal, the first place you should go is Vishram Ghat and take bath there in Mathura. Полагается, когда вы совершаете парикраму в Раджа Мандалы, первое место вы должны посетить Матхуру, Вишрам Гат, там принять омовение. Кто там был? Go there now in your mind. Ну, туда сейчас в уме переместитесь. Many persons are offering arti to the Jamuna. Много браманов там проводят and offering арти, prayers. Все молятся ему. Taking bath in the Jamuna. Кто там омывается в ее водах? So it was there he heard some Vaishnavas, he overheard Vaishnavas were discussing that, oh, Rupa and Sanatana Goswami have left.
И там, оказавшись среди такой большой толпы, он вдруг услышал, вайшнавы разговаривают между собой, что Рупа и Сананга с вами уже стали апракат. This is the main significance of Vishramgata for us. То есть для нас это главная символика Вишрамгата. How Srinivasacharya came there with the last hope in his life to meet with Rupa and Sanatan. But everyone, Mahaprabhu had left, Gadadhara Pandit had left, and Nityananda Prabhu, Advaita Acharya, all the great personalities he wanted to meet, but he just missed them. And now he also missed the association of Rupa and Sanatan. He thought, I am so unfortunate. То есть, что испытывал Шринивас в этот момент? Какая череда неудач? Каждый раз он спешил куда-то, как увидеть Махапрабху, он не успел. Гададхара Пандит ушел, потом вслед за ним. Потом всех вайшнавов, которых он надеялся встретить, Адвайту Ачарьи, все поуходили. И сейчас, наконец-то, была его последняя надежда жить во Врадже под руководством Рупы и Санатана. И их он не успел встретить. Рагунатх Дас Госвами, Джива Госвами и Гопал Бхатта Госвами were still alive. Но в этот момент Рагунатх Дас Госвами, Джива Госвами, Гопал Бхатта Госвами все еще жили во Вриндаване. Srinivas Acharya received Diksha from Gopal Bhatta Goswami, and then Gopal Bhatta Goswami told him, go and study the Shastra, go in the Harikatha of Srila Jiva Goswami. И Гопал Бхатта Госвами стал Дикша учителем Шринивас Ачарьи, и затем он дал ему наставление получать Шикшу, обучаться под руководством Дживы Госвами. He went on Parikrama of Govardhan, and when he came to Radhakund, he had the darshan of Raghunath Das Goswami. And Srila Krishna Das Kaviraj Goswami, who was there, and he had written the author of Chaitanya Charitamrita, and they both blessed him also. То есть, когда Шринивас Ачарья совершил парикраму Гираджа Говардана, у Радхакунды он повстречал, получил даршан Шрилы Рагунатха Даса Госвами и Шрилы Кришна Дас Кавираджа Госвами, автора Чайтанья Чаритамриты, оба благословили его. So he studied all the scriptures under Jiva Goswami along with two more Vaishnavas. One was named Narottam, and one was named Duki Krishna. И он изучал шастры под руководством Дживы Госвами вместе с другими юными вайшнавами. Одного звали Narottam, а второго звали Duki Krishna. So one day, Jiva Goswami used to ask them to speak. Джива Госвами давал им возможность что-то рассказывать, то есть заставлял их, обучал их, как рассказывать катху. So Srinivas, he stood up, gave pranam to his guru, and began to explain one verse of Ujjvala Nilamani. Шринивас встал, поклонился, произнес пранамы, помолился своему гуру деву и стал рассказывать один стих из Ujjvala Nilamani. Srila Jiva Goswami was so impressed with his explanation that he gave him the title Acharya, and he became Srinivas Acharya. И Джива Госвами настолько понравилась эта катха, его пояснение, что он восхитился и тут же присвоил ему титул Ачарьи. Сказал, теперь тебя зовут Шринивас Ачарья. And to Narottam he gave the title Thakur. He became Narottam Das Thakur, and Duki Krishna Das gave the name Shamananda Pandit. А Narottama он добавил Thakur к его имени, Narottam стал Narottam Thakur, а Дуки Кришну он переименовал в Шамананду Пандита. So one very dear associate of Mahaprabhu and Nityananda Prabhu was doing bhajan in a cave under the ground at Govardhan. И один из приближенных спутников Нитянанды Прабху и Чайтаньи Махапрабху, он совершал бхаджану в пещере на Говардане. Who is that? Raghav Pandit. Yes, Raghav Pandit Gufa. And the cave is there. So Jiva Goswami told Srinivas, go there to the cave of Raghava Pandit and ask him to take you on Brajmandal Parikrama. And Raghava Pandit took him to all the 12 forests of Braj. И Джива Госвами сказал Шринивасу, отправься туда на Говардан, найди Раghava Пандита, пусть он тебя проведет на парикраму, он покажет тебе Брачамандалу, и действительно Раghava Пандит обвел его по всем 12 лесам Брачамандалы. He is the incarnation of Dhanishta Sakhi, the servant in the house of Nandan Yashoda, who takes the remnants of Krishna and gives them to the Manjuris to deliver to Radharani, who is waiting for Krishna's remnants in Yavat. Raghava Pandit, он в Кришна Лилах, он Даништа Саки, то есть он служанка, которая живет в доме Нанды Яшоды, и всегда она делится Махапрасадом, остатками пищи Кришны, она передает их Манджире, они относят Радике, и другим Радика делится со своими подругами. So now the education was complete. Jiva Goswami
told the Narottam Srinivas and Shyamananda, I want you to take the manuscripts of all of our scriptures to Bengal and make them copied and then distribute and spread this knowledge everywhere. После того, как вот юноши они закончили своё образование под Уджива Госвами, он сказал, я хочу, чтобы сейчас вы взяли все духовные гранты, все книги наших Госвами написанных, и увезли в Бенгал и сделали копии, чтобы мы могли распространять эти книги. So they put all the scriptures in very safely in wooden crates. И они упаковали все эти манускрипты надежно так, безопасно в всякие такие коробочки. And they loaded them onto a bullock cart and then they set off for Navadvipa. Сложили в повозку, запряженную буйволом, и поехали в Навадвипу. So there are many dangerous places, different states at war, and they got through most of them. They're almost at their destination, and they felt, we've got through all the dangerous times, now we're safe because we've come to the Hindu kingdom of Ban Bishnupur. Им предстояло преодолеть много там территорий опасных, потому что там шли постоянные войны между царствами. Они проехали много опасных мест. И наконец-то уже выдохнули с облегчением, потому что они прибыли в царство хинду царя. So the king of Ban Bishnupur, his name was Maharaj Vir Hambir. Вир царь Вир Хамбир. And he was a complex person. Сложный был человек, непростой, скажем. He had a band of dacoits, thieves. And if anyone was traveling through his kingdom, through these thieves, he would steal whatever they had. То есть у него была шайка, лейка наемных всяких там преступников, которых он использовал, как когда кто-то проезжал границы его царства, они как его рука, они работали там, грабили людей, все это в его. And sometimes through these thieves, he would give trouble to his own citizens even. He was so wicked. Ну был странный дядечка такой. Иногда этих же разбойников он задействовал, чтобы портить жизнь своим подданным, что-то и их мучить. But he was a complex person. Somehow or other, he had a hobby. He liked to also hear Srimad Bhagavatam from Brahmin pundits. Но был, как сказали, уже непростой дядечка. То есть он был вот и на него разбойники работали, но он любил слушать Шримад Бхагаватам. Он навещал местных пандитов, и ему было хобби тоже послушать катху Шримад Бхагаватам. So the king had one jyotishi, astrologer. И у царя был один хороший астролог, там наемный придворный. The astrologer said, Your Majesty, from my calculations, I can see that some persons are coming with a great treasure into your kingdom. И астролог все время что должен был там предсказывать и царю постоянно делать новые доклады, и царь, и астролог сказал, я сейчас составил там гороскоп и прашно, я вижу, что какое-то большое сокровище сейчас окажется в границах, пересечет границы вашего царства, ваше высочество. So, какие-то ценности. Then the king was very happy to find out about this. Царь обрадовался, говорит, хорошие новости. He called his gang of dacoits. Призвал своих мошенников там наемных. Said, a great treasure is coming into our kingdom. Так, I want you to go and steal it, but don't kill anyone. Так сказал, там везут какое-то сокровище в мое царство, я хочу, чтобы вы все там украли, но не убивайте никого. So, then these thieves, they were very happy because they thought the king will reward us grandly. Эти воры обрадовались, потому что думали, если большое сокровище, значит, нам перепадет много каждому. So, the dacoits set off. И вместе они собрались, отправились разыскивать это сокровище. And they were looking for a chance. They located the bullock cart. Нашли вот эту повозку незнакомую. But they couldn't find a chance to steal anything. Но всеми не было возможности украсть оттуда ничего. So, they did puja to Chandi Devi. Они решили уважить пуджей Дургу, Чанди Деви. And they offered wine and meat. Там предложили мясо, вино ей. And they prayed, oh, please grant us success in our activities. И моляли свою богиню, пожалуйста, дай нам успеха в нашей деятельности. So then they sent someone to spy on Narottam Srinivas and Shyamananda. И послали каких-то, поставили лазутчиков, чтобы они следили за этой повозкой, следили за Шьямананды. Because most of the nights they used to do Харинам Санкиртан, but this evening they were resting. То есть они обычно всю ночь напролет пели Харинам Санкиртан, а в этой ночью, видно, уже устали и заснули все. So then the old gang of thieves came and they stole the bullock cart. Лазутчики доложили, что все люди там спят, и тогда уже воры пришли и украли телегу. To the king. И телегу привезли к царю.
So the people of Ban Vishnupur, they always thought our king is quite a wicked person. А подданные царства всегда подозревали, что царь какой-то паршивый нам достался. When will he ever change? И думали, что тут, ну когда же он уже поменяется? Someone said, a person's heart can only be changed by the mercy of the Supreme Lord. Кто-то сказал, только по милости Господа может сердце поменяться у человека. Another person said, we have heard that there were some very wicked persons named Jagai and Madai in Navadvip, and they were completely transformed by the mercy of Mahaprabhu. Кто-то еще поделился, сказал, я знал про двух негодяев, Джагая и Мадая, которые жили в Навадвипе, но по милости Махапрабху они стали просто ангелоподобными. It would be very good if somehow or other, by the Lord's mercy, our king could also change, and all the pious people in Ban Vishnupur were praying, oh Krishna, please change our king and fix his wicked heart that he'll become pure one day. То есть все праведники, жившие в этом городе, они всегда молились за царя. Говорят, Господь, ну пожалуйста, как-то поменяй его сердце, но пусть он станет хорошим, чтобы у нас был достойный правитель. So then, when the king saw that the robbers had come with the crates on the cart, когда царь увидел, что несут ему этот клад, там сокровища, эти коробки, then he thanked the robbers very much and he gave them jewels and clothing. Поблагодарил разбойников, подарил им там всякие шелковые одежды, украшения всякие. And he could not wait to find out what's inside the crates. Но ему не терпелось самому вскрыть там все эти коробки, увидеть, что же там лежит. So he himself opened the crates. Он стал сам это все вскрывать. And then he took her. Упаковку. Бхакти Сандарбха. Что это? Бхакти Сандарбха? He took inside another crate. Полез снова в другую коробку. Лалита Мадхав. Лалита Мадхав. He took in another crate. Залез в третью коробку. Ujjwala Neelamani. The original in the writing, Rupa Goswami's handwriting was like a row of pearls. То есть оригинал это все по почерку Рупы Госвами. У него почерк был похож как на нить жемчуга. Все ровненькие буковки были. Все так красиво было. So just by touching these transcendental grantas, his heart began to melt. То есть он соприкоснулся с этим это трансцендентное шастра, и вот он коснулся этих шастр, и вдруг сердце у него задрожало. He looked at the astrology and said, "How did you calculate the arrival of this посмотрел treasure?" На астролога и сказал, "Как ты вообще понял, когда это сокровище придет? Как ты это высчитал там?" Then the jyotishi, the astrology became very worried. Тут астролог напрягся и занервничал. He said, my calculations said for sure, that there would be valuable jewels in these crates. Он говорит, у меня все правильно с подсчетами и моими картами. Там было явно четко видно, что будет сокровище великое. But just by the power of the Shastra, the king was already transforming. He told the Jyotishi, don't be afraid. Вот царь уже стал меняться, просто касаясь вот этих трансцендентных манускриптов, он сказал астрологу, не волнуйся. I think that these must be the most valuable jewels. Ты не нервничай, я вот и понимаю, что это действительно настоящее сокровище я держу. And then he was really worried, he turned to the dacoits, he said, did you kill anyone? Потом он перепугался вдруг и обратился к мошенникам, этим разбойникам, сказал, вы кого-то убили? He said, no, your majesty, everyone was sleeping, we didn't touch anyone. Сказал, никого не убивали, все спали. Then the king said, oh. Царь вздохнул с облегчением, слава Богу. He said, oh, I think I'm about to go on trial for all of the misdeeds I have done in my life. Он подумал, так, похоже, скоро начнется надо мной суд за все мои тяжкие. You see, a wicked person never thinks that there's going to be any reaction. But once they start to become purified, then they think, oh, hey, Bhagavan, what have I done? То есть вот это покаяние и осознание своих ошибок и грехов, оно присуще только человеку, которого уже тронула милость. Он, потому что погрязший грешник, он не волнуется, он не считает, что он делает что-то плохое или будет наказан, или какие-то реакции последуют. То есть человек уже начинает, когда меняться сознание, очищаться, он начинает думать, о, Бхагаван, что же я творил вообще? He was thinking, how will they feel when they wake up? И потом царь подумал, а как эти люди, что они почувствуют, когда они проснутся и не найдут вот этих книг? And he began to regret, oh, I think that I have given sorrow to some great men.
и подумал, так, мне кажется, что я причинил боль каким-то великим личностям. And now I'll start to be burnt in the blazing fire of their anger. Мне достанется за вот этот проступок, потому что меня, наверное, спалят в гневе вообще. If I can find the man who has bought these grunters, then I will fall at his feet in great respect and beg for his forgiveness. Я считаю, что мне нужно найти того, кто привез эти гранты сюда, и склониться перед ним, и почтить его, извиниться. So then the king said, "Oh, go and find them and bring them here." Царь сказал этим разбойникам: "Пойдите, приведите этих людей сюда ко мне во дворец. So пригласите их сюда." In the meantime, Shrinivas, Narottama and Chamananda, they woke up. К тому времени уже Шринивас, Чамананда и Нароттам Такур проснулись. And when they saw that all the books had gone, и когда они поняли, что все книги исчезли, they wanted to kill themselves. Просто хотелось умереть тут же. They thought, only once in the day of Lord Brahma, Supreme Lord Sri Krishna comes as Chaitanya Mahaprabhu and manifests his heart through his associates. And now I am such a fool, I've lost that treasure. Мы думали, ну вот это уже действительно катастрофа вселенских масштабов, потому что один раз в день Господа Брахмы, Верховный Господь приходит на землю, Чайтанья Махапрабху пришел, свое сердце он передал Рупе Госвами, и тот написал эти книги, поведал грант и поделился со всеми остальными. Мы сейчас сами потеряли это сокровище. То есть для них это было очень тяжелое утро, когда они вот это узнали о пропаже. But just then Shrinivasacharya heard a voice in his heart. Go to the king of Banbishnupur. И вдруг Шринивас услышал в сердце голос, который говорит: иди во дворец этого царя. And just as that thought came to him, he saw auspicious omens here and there. То есть он вот этот голос услышал внутри и стал видеть хорошие приметы повсюду. And he thought, these omens must be sent by Mahaprabhu himself. Он подумал, эти приметы, наверное, благодатные Махапрабху сам сейчас мне показывает. And he felt some hope, and he gave solace to Narottam and Chamananda. И вдруг он почувствовал, почувствовал какую-то надежду, что книги вернутся, и он стал утешать Нараттама и Чамананду. He said, Narottam, you should continue on your way to Kathuri. Your Gurudev Lokanath Das Goswami has told you to go there. And Chamananda, you should continue on your way to Orissa. Он стал успокаивать, говорит, давайте отправляйтесь дальше, ты иди в Катури, так как Нараттам, типа Гурудева, велел твой Локанат Дас Госвами отправиться в Катури, а ты, Чамананда, тоже иди дальше и делайте свои дела. I will try to find the books and I will send you news if I find them. Я постараюсь разыскать эти книги и передам вам новости с кем-нибудь обязательно о том, если мне удастся их найти. So, though Narottam Das Thakur is very attached to Srinivasacharya. Doya kora si acharya, Prabhu Srinivasa. But still, on his order, because he considered him a senior godbrother, it was very difficult for him, but he gave up his company and set off for Kathuri. Narottam Das Thakur был очень привязан к Шринивасу, потому что он очень его любил, но так как он его считал, почитал старшим, для себя. И когда тот сказал ему, ты иди дальше в Катуре, ему пришлось принять это повеление с неохотой, и он расстался. So, Srinivasacharya went to the court of King Birhambir. И Шринивасачарья отправился в королевство, к этому царю. So he was sitting in the company of his court pandits, and they were reciting Srimad Bhagavatam. И вот когда он туда прибыл во дворец, царь сидел там в тронной со своими пандитами придворными, и они повествовали Шримад Бхагаватам. When Srinivasacharya entered in that assembly, then the king saw him, and he was just radiating such transcendental beauty that the king bowed down and touched the ground. И когда Шринивасачарья зашел туда, в тронную, царь увидел, он увидел прямо ауру, сияние вокруг этого юноши, и царь встал и поклонился, поприветствовал Шринивасачарья. And he offered Srinivasacharya a very opulent seat. И предложил ему красивый там стул, сиденье, чтобы он присел. And he was eager to speak to him. И царю не терпелось поговорить со Шринивасом. Wait until Bhagavatam is recited, is complete, then you can ask me anything. А Шринивас сказал, давайте подождем, пока закончится повествование Шримад Бхагаватам, потом вы можете задать какие угодно вопросы мне.
So the Brahmins were reciting Srimad Bhagavatam, and the king was looking at Srinivasacharya, and he was thinking, this was must be the man who came with the books. He could feel it in his heart. Брахманы продолжали повествовать Шримад Бхагаватам, а царь просто таращился на Шринивасачарью, он так загляделся, не мог оторвать взоры. Он все время думал, наверное, есть тот, у которого я украл книги. He thought he was all through the Bhagavatam recital. He was staring at Srinivasacharya. То есть он уже не обращал внимания на Бхагаватам, он таращился просто все время на Шринивасачарью. It is my great fortune that this personality has come. Он сидел, думал, какая удача, что эта великая личность пришел сам ко мне. So when the reciting of Bhagavatam was complete, then the king said, "Oh, respected sir, I want to hear the explanation of Bhagavatam from your lotus lips." И когда брахманы закончили повествование, тогда уже царь очень почтительно обратился к Шринивасачарье и сказал: "Достопочтенный господин, я хочу услышать пояснение, ваши комментарии на Шримад Бхагаватам." So Srinivasacharya could understand that all the anartas, the evil desires in the heart of the king had become cleansed by the touch of the Goswami Granthas. And especially, actually, by the darshan of Srinivasacharya. Srinivasacharya понял, что все анархи царя они стали уже в ускоренном режиме уходить из сердца из-за того, что он соприкоснулся с трансцендентными грантами ачарьев, в особенности благодаря тому даршану, который он получил, увидев самого Шринивасачарья, что царь менялся на глазах. Гангара парасавайле пасчати пава. Bath in the Ganges every day, slowly, slowly one becomes purified. But by seeing Vaishnava Thakur, immediately the heart becomes purified. Омываясь регулярно, почитая Гангу, омываясь ней каждый день, постепенно человек очищается от скверны. Но просто увидев чистого Вайшнава, человек мгновенно очищается. So then Srinivasacharya said, which part of Srimad Bhagavatam do you want to hear? Шривасачарья спросила, какую часть Шримад Бхагаватам вы хотите услышать? The king said, Брамаргит. Царь сказал Брамаргиту. Брамаргит means the song of the bumblebee. When Krishna had gone to Mathura and Radhika in Mohanakya Mahabhav, what we were discussing this morning, in Divyan Mad, the madness of love, she was quarreling with a bumblebee. То есть вот такой запрос, он хотел услышать Брамаргиту, беседу Радики со Шмелем, вот эти эмоции Радики, о которых мы слышали сегодня, Мохан, чувство разлуки, вот это Читраджалпа Шримати Радики, когда она разговаривает со Шмелем после того, как Кришна уехал в Матуру. So, Srinivasacharya began to explain. Srinivasacharya начал объяснять царю. Madhupakitava bandho maspriśangrim sapatna kuchavilalitum mahala kukumaspashubina bhatumarupatistan bhagininam prasatam yadusadasibidamyam yashadutastamitrik. How beautiful is Brahmargita! Как прекрасна Брахмаргита! Hey, Madhupa, bumblebee, you are a drunkard. Шмель, ты пьяница. You are intoxicated, so you are impure. Пьяный и скверный. Don't touch my feet. Не смей касаться моих стоп. I know that you are a friend of a cheater. Я знаю, что ты дружишь с обманщиком. The friend of Krishna. Ты друг этого Кришны. And you come here to try to pacify me. Ты прилетел сюда успокоить меня. But I don't want to listen to you. Слушать тебя я совсем не хочу. You have come here to tell me, oh my Swamini, Krishna only thinks of you and only loves you. Что ты пришел мне нажужжать тут про вечную любовь Кришны ко мне, его верность ко мне? And while you are speaking this, but you have the cosmetics from the breast of his girlfriend, which was smeared on Krishna's garland when he embraced her, and you landed on the flower and was taking the honey from there, and now you fly here with Krishna's new girlfriend's cosmetics mixed on your antenna and on your mustache, and you say, Krishna only loves you. Но как и
комично и забавно, что при этом всем про твоих этих рассказах про вечную любовь Кришны ко мне и мою эксклюзивность в его сердце, при этом ты весь покрыт этой порошком косметики с груди новой подружки Кришны, который этот порошок оказался на гирлянде на груди Кришны, когда она прижималась к нему, а ты пьяненький там сел попить пыльцы цветов и замазал все свои эти усики, антенны, и вот сейчас ты мне нажуживаешь про эту любовь, but you, а выглядишь сам нелепо. You are so drunk, you do not realize. You are trying to say that Krishna is faithful to me with the evidence that he has a new girlfriend all over your face. Великолепное выступление. Ты тут заявляешь мне громогласно о любви Кришны ко мне, при этом сам ты носитель, свидетель его неверности ко мне и предательства. And you are the friend of Krishna, he is just like you. Ты дружок Кришны, он такой же, как и ты. I know that he is probably so drunk that now he is going to meet one new girlfriend in Mathura, but he still has the marks on his body from the previous girl that he was meeting. Ну такой же охмелевший, как ты, наверняка сейчас с одного свидания бежит на следующее свидание, забыв стереть с тела все эти следы косметики своей подружки прошлой. And now she's angry with him. И так сейчас будет злиться на него и ругать его. So don't stay here in Vrindavan. Go back to Mathura. Bahatu Madhupatistam. Go back to Mathura. We don't need you here. Krishna needs your help there. Там его ждут очередные разборки сейчас с новой разгневанной. Поэтому лети отсюда, лети в Матуру обратно, успокаивай там его подружек и его. Оставь меня в покое. Oh, Srinivasacharya began to explain the endless ocean of Brahma Gita. И Шривасачарья стала раскрывать вот эти бесконечные смыслы, эти значения океана расы, коим является Брахмаргита. The Bumblebee said, why are you making criticism of Krishna? This is not Kumkum. It's a very long way from Mathura and I'm a small bumblebee. So on the way I became very tired and thirsty. I stopped off at the lotus flower to get something to drink. And the pollen from the lotus flower came on my face. Why are you making false accusations against Krishna? He's sweet and innocent. Шмель обиделся и стал возмущаться и заступаться за Кришну. Он сказал, зачем ты наговариваешь на него? Почему ты говоришь, что это вот косметика этой подружки на мне? Это никакая не кумкума с груди девушки, это просто пыльца. Я же крошечный шмель, мне предстояло проделать огромный путь. Мне пришлось сесть. Да, далеко лететь маленькому шмелю от Матуры до Вриндавана. Вы что, не понимаете? Мне пить хотелось, кушать. Я приземлился на цветочек, но поел немножко пыльцы. И вот она села на усики антенны, заморал себе все. When the king and all the brahmanas in the court were hearing the explanation of Srinivasacharya, tears were streaming down their faces. И когда царь и все брахманы слушали вот эти комментарии, то есть повествование Катху Шринивасачарьи, слезы просто струились у них из глаз. And in ecstasy, Srinivasacharya went into trance. Сам Шринивасачарья, он впал в очень глубокий транс. King Virambhi thought, oh, I have made a great offense against this great personality. А царь, он так печалился, он думал, ну что же я такую гадость сделал, что как я мог вот так обидеть такую святую личность? Afterwards, the king in the evening invited Srinivasacharya to be alone with him. И к вечеру царь пригласил Шринивасачарью побеседовать с ним наедине. And the king said, "Oh, Prabhu, please tell me, why did you come here?" И царь сказал, Прабу, пожалуйста, поведайте мне, почему вы пришли сюда в мой дворец? Srinivasacharya said, "See, Krishna is the prince of Braja." Шринивасачарья сказал, Шри Кришна это принц Враджа. But he has appeared in this world as Sri Chaitanya Mahaprabhu along with his associates. Но он пришел в этот мир как Чайтанья Махапрабху вместе со своими спутниками. Патра патра вичарнам на крутейна свам парам викшите дея дея вимаш копи нахивакала патикша прабху. And he is giving to everyone the treasure of divine love of Braja. И он пришел сюда и without considering whether they are qualified or unqualified. Вообще без всяких размышлений о квалификации или отсутствии ее, он всем щедро раздает Враджа прему. He is doing this through Harinam Sankirtan. Он делает это посредством Харинама Санкиртаны. His glories and the glories of his Navadvip Dham cannot even be described or touched by Lord Brahma and Lord Shiva. Его слава и слава его святой обители Навадвип Дхамы неописуема даже для Брахмы и Шивы. So
He was a grihastha for 24 years. 24 года он был грихастхой. And then he took sannyas and went to Puri. Потом он принял саньясу и отправился в Пури. And the prime minister and the personal secretary of the emperor of Bengal, they left their homes and they came and took shelter of him, Rupa and Sanatan, and he empowered them with all of his transcendental ecstasies. Например, министр и личный секретарь шейха Наваб Хусейн Шаха Бенгала, они присоединились к читанию Махапрабху, оставили свою карьеру, всю службу и стали его последователями. Then, from the heart of Rupa and Sanatan, Jiva Goswami, others, that the prem of Chaitanya Mahaprabhu was manifest in the form of granthas. Chaitanya Mahaprabhu одарил их своей милостью, откровениями, и уже из их сердец и сердца Дживы Госвами и других вайшнавов явились трансцендентные гранты, духовные литературные труды. My Shikshaguru, Srila Jiva Goswami, ordered me to bring those scriptures to Bengal to be copied and distributed, but on the way, they were stolen. И мой шикша-гуру Джива Госвами лично мне поручил взять на себя ответственность, взять все эти духовные труды в Бенгал и там скопировать их. Но по пути, оказавшись в вашем царстве, я потерял все это, было похищено. In my group was a young prince named Narottam. I sent him to go on to Keturi, and also another great Vaishnava named Shamananda, I sent him to Orissa. Со мной путешествовали два друга, юный принц Наротам, которого я отправил дальше путешествовать в Катури, и Шамананда, которого попросил держать свой путь дальше в Орису. We are all suffering so much because this, we have lost this treasure. И для нас это огромная трагедия, вот эта потеря этого сокровища. Then the king began to cry. Царь разрыдался. And he fell at the feet of Srinivas. He said, "Oh, I am the leader of those robbers who stole this treasure." И царь упал ниц перед Шринивасачарьей и стал плакать. И говорит, простите меня, пожалуйста, я главарь этой шайки разбойников, которые украли ваше сокровище. My astrologer told me that very valuable jewels were coming. That's why I sent them. Я послал своих этих разбойников похитить ваш груз, потому что мой астролог придворный сказал мне, что какое-то огромное сокровище придет в твое царство. At that time, I could not imagine how valuable were those jewels, but now I understand. Я даже понятия не имел, насколько бесценным окажется это сокровище, а теперь я начинаю потихоньку понимать. Oh, Srinivas Acharya, the moment I saw you, my heart jumped out at your lotus feet. Srinivas Acharya, как ту секунду, когда я увидел вас, мое сердце просто вырвалось из груди и покатилось к вашим ногам. I have dedicated my whole life to you. Please accept me as your disciple. Я хочу посвятить остаток своей жизни служению вам. Примите меня своим учеником. The king said, "My mind is so disturbed by all the sins and misdeeds I have committed." Все эти воспоминания о грехах, которые, этих проступках, которые я совершал, теперь преследуют меня постоянно, не дают покоя моему уму ни на секунду. Srinivas Acharya saw that he had anutap. Шринивас Ачарья оценил вот это раскаяние, покаяние царя, он увидел это anutap. This is actually the first qualification for initiation. То есть анутап — это первая квалификация для получения инициации. Someone who does not regret their wasted time in material life is not qualified for initiation. То есть тот, кто не сожалеет о потраченном попусту времени своей жизни, он недостоин инициации. That's why in Panchanga Diksha, the first samskar of the five samskars of Diksha is tap, to be branded with hot iron. This tap means the burning of regret. It's the first step in initiation. То есть вот поэтому первый шаг в инициации — это клеймо горячим железом, то есть там чакры или булавы Вишну, ставится клеймо на плоть. Mm-hmm. Это очень больно. Вот это символизирует покаяние, ну так. So then Srinivas Acharya saw the king was so distressed, and he called him very close. И Шринивас Ачарья видел, что царь действительно кается, что ему плохо, и он подозвал его к себе поближе. And he removed all the distress of the king by speaking very gently into his right ear. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare. И он избавил царя от всех его волнений и всех вот беспокойств, он прошептал в его правое ухо Махамантру. He said very attentively,
chant these pure transcendental holy names with great attention. Очень внимательно, с почтением повторяйте эти святые имена. And study very carefully all of these books. Изучайте старательно все эти книги, накраденные. And when you have learned the philosophy of Mahaprabhu from these books, then I will give you Diksha Gopama. И вот когда вы изучите все эти книги, тогда я вам дам дикшу посвящение Гопалмантру. In this way, the king became ecstatic. All the pandits also took initiation from Srinivas Acharya, and very soon the message of Sri Chaitanya Mahaprabhu's Prem Nam Sankirtan was spread all over the city of Ban Vishnupur, and all the streets were overflowing with bhakti. Царь стал экстатичным, он был счастлив, он так изменился, и все подданные стали счастливы. То есть это был праздник в царстве. Srinivas Acharya ki. The king was so soft-hearted. He said, "Oh, Srinivas, Gurudev, now the news that the books were stolen has spread everywhere. So please write a letter to Jiva Goswami in Vrindavan, to Narottam and Srinivas, so they can know that the books have been found and they'll not suffer anymore." Царь такой стал таким легкосердечным, он сказал: "О, обращаясь к Шринивасу Ачарье, Гурудев, пожалуйста, сейчас новости разошлись повсюду, что книги эти были похищены, и я уверен, что Джива Госвами уже узнал об этом, ваш учитель, и ваши друзья, наверное, переживают. Пожалуйста, напишите сообщение, мы передадим, и Джива Госвами доставим, и вашим друзьям, чтобы никто не волновался по поводу пропажи." So then Srinivas Acharya continued and he copied the books and they began to distribute. И Srinivas Acharya забрал все книги и оставил царя там уже своего ученика и отправился в путь сделать копии всех книг. After some time he returned to Yajigram, Sripad. Позже он вернулся в дом, там где жил его дедушка, в Yajigram. And there he met with Narahari Sakar. И там он повстречался с Нарахари Сакаром. And Нарахари Сакар said, "Srinivas, you know your old mother. She wants you to get married." И Нарахари Сакар стал говорить: "Шринивас, послушай меня, друг. Ты знаешь, мама уже в твоем преклонном возрасте, и очень хочется, чтобы ты женился. So you should get married." Поэтому женись. Srinivas was thinking, "Oh." Srinivas подумал. Because he was living like a renunciant, he graduated. So then he had a dream, and Advaita Acharya told him, "You have to get married." And he said, "Не хочется мне жениться совсем." А потом во сне пришел Адвайта Ачарья и говорит: "Женись." So he may or may not follow his mother, but he, Narahari Sakar and Advaita Acharya, he cannot say no. То есть маму он может ослушаться в таком вопросе женитьбы, но уже если Нарахари Сакар там настаивает, особенно Адвайта Ачарья, тут уже страшно их ослушаться. So he married the daughter of one Brahmin of Yajigram named Gopal Chakravarti. Her name was Ishwari. И он тогда женился на Ишвари, дочери Гопал Чакраварти, брахмана Yajigrama. And then later, again, Supreme Lord, through his devotees, made him get married again to Gauranga Priya, the daughter of Raghav Chakravarti. А позже Господь так решил, что он еще должен жениться, и он женился на Гауранге Прие, дочери Рагава Чакраварти. So the pastimes of the Lord's associates, they cannot be understood by the mundane mind. То есть лилы Господа непостижимы, и планы Господа неисповедимы, то есть никому не понятно, как он все устраивает в жизнях преданных сложным образом. While he was staying there, he made one disciple. И пока он там жил, он инициировал одного ученика. One day he was on the street and he saw a procession was coming. То есть однажды он стоял на улице и там шел парад, шествие, такая процессия. It was a wedding procession. Это свадьба была. Свадьба. And a man was riding on a horse with the boy, and they're all decorated with a big turban and a big garland. Жених сидел на лошади рядом с маленьким мальчиком, там своим племянником. На женихе был красивый тюрбан. And everyone was dancing and singing. He was on the way to meet with the bride for the wedding. The wedding was about to take place. То есть это была часть ритуалов свадьбы. Он ехал там со своими родственниками.
Все радостно кричали там восторженно. Shrinivas Acharya, he saw this and he just said, oh, he is very happy to accept this garland around his neck on his wedding day, but he doesn't know he is accepting a deadly snake. И Шринивас Ачарья стоял так на обочине этой дороги, когда жених проезжал мимо, он громко стал комментировать, говорит, а, посмотрите, как он радостен, одел на себя эту прекрасную гирлянду, не понимая, что это не гирлянда, а вообще ядовитая змея у него на шее. He is entering into a blazing fire of unlimited misery. Ну смотрите, куда он рвется в этот пожар каких-то бесконечных мучений. But he's so happy. А какой он счастливчик при этом. Oh, how cruel is Maya! Вот ирония судьбы, говорит, сидит довольный, едет прямо в это пламя пожара. So then, when that man heard this, the words were so powerful, it went into his heart, and his eyes became open. И он так сказал, Maya потрясающая просто. И парень, вот этот жених, он услышал, и слова прямо достучались до его сердца. Он так выслушал, и вдруг вздрогнул, и что-то там... And изменилось. He got off the horse. Он быстро соскочил с лошади. He told the musicians in the band, oh, just go home. He told everyone, go home. The wedding is off. Барабанщикам сказал, хватит барабанить, так все расходимся по домам, свадьба отменяется. And then he went to Shrinivas Acharya and just fell down at his feet. И подошел к Шринивас Ачарье и просто поклонился, лег у его ног. And he became his disciple. И стал его учеником. So who can understand? Ну, непонятно. The pastimes of the Lord and his devotees. Shrinivas Acharya married two wives, and then he said this and cancelled his wedding. То есть как трудно разобраться, вот понять что-то. Тот два раза женился, стоит на обочине, как ты куда едешь там с этой ядовитой семьей в пламя адских мук. И тот стал его учеником. То есть вот что касаемо вайшнавов, их судеб, и как Кришна все устраивает в жизни, тут лучше уже даже не задумываться. It means that every griha is not the same. То есть это гриха, грихи рознь. Shrinivas Acharya's Sripad is transcendental, his wives are transcendental. But Ramachandra Kaviraj, he was going in another way. То есть там разные ситуации. Вот у него там трансцендентные грехи, и две супруги даже умещаются. А у того другая судьба, ему вот не надо было этого. So Ramachandra, Ramachandra Kaviraj, he composed beautiful poems about Krishna, and hearing them, Shrinivas Acharya gave him the title Kaviraj. То есть Ramachandra, он писал такую красивую поэзию про Кришну, что Шринивас Ачарья дал ему титул Кавираджа. So, in the song, Doya Kora Si Acharya Prabhu Srimik Vas, Ramachandra Sangha Mage Narottama Das. This Ramachandra, the disciple of Shrinivas Acharya, became so close to Narottama Das Thakur. He was called Abhinatma. He was like another form of Narottama Das Thakur. They were so close. They were inseparable from each other. So, Ramachandra Sangha Mage Narottama Das. В песне Ратам Дас Такур, это Рамачандра, которого он общение, санги, с которым он жаждет, как раз и есть этот Рамачандра Кавирадж, ученик Шринивас Ачарьи, потому что они позже с Наратам Такуром так сдружились, что они стали неразлучными. Because Наратам Дас Такур is singing this because after Shrinivas Acharya disappeared, he said, oh, from whom will I hear very beautiful Harikatha of Brahmargit? То есть после ухода Шринивас Ачарьи, Наратам Дас Такур сокрушался, от кого теперь я буду слушать эти прекрасную катху сладкую по Брамаргите и другим гитам Бхагаватам. So then he said, oh, Shrinivas Acharya has kept all the nectar of his Harikatha in the heart of Ramachandra Kaviraj. So Ramachandra Sangha Mage Narottama Das. Потом он воспрянул надежды, подумал, он же явно передал все это сокровище своему ученику Рамачандре Кавираджу, и он мне будет рассказывать, пересказывать всю эту катху. So, there are many, many beautiful pastimes of Shrinivas Acharya. It will take a million years. Столько интересных. The day of Lord Brahma, just to tell some of them. Очень любопытные лилы происходили Шринивас Ачарьи. У нас займет там целую вечность, чтобы все их рассказать и услышать. You know when Janava Thakurani was presiding over the great festival of Kathuri. Вы знаете, что когда Джанава Такурани, она возглавляла весь этот огромный фестиваль в Катуре. And six deities were installed there. Там установили шесть божеств праздники на Катуре. Who did the installation and the first offering? Shrinivas Acharya. Кто делал установку божеств, пран-пратишту и предложение Боге, это был Шринивас Ачарья. Also, later, Наратам Дас Такур and Шринивас Ачарья
And also with Ramanichandra Kaviraj, they went to Navadvip and they met with the personal servant in Sachimata's house, Ishan Thakur, and he took them on the Navadvip Dham Parikrama of nine islands of Navadvip. You can hear that history from Bhakti Ratnakar. И позже вот история есть описана Бхакти Ратнакар, как Шринивас Ачарья с Рамачандра Кавираджем. And who was the third Narottam? No, Рамачандра Кавирадж. And Шринивас Нарутам и Рамачандра Кавирадж. Нарутам и Рамачандра Кавирадж отправились на Навадвипу, и там они в доме Джаганната Мишры встретили Ишан Такура, слугу мамы Шачи, и он повел их на парикраму по Навадвипдаме, рассказывал все о лилах Нимай Пандита, которые проходили там. So then, Shrinivas went and he stayed at his Shripat in Yajigram. И затем Шринивас вернулся в свой Шрипат, свой баджан кутиру в Яджиграме. He every day he was chanting the holy names deeply and going into samadhi. Каждый день по много часов он воспевал харинаму и уходил в глубокий транс самадхи. In his samadhi he saw that he was in Navadvip. Однажды в самадхи он увидел, что он переместился в Навадвипу. All the beauty of the six seasons were present at the same time. Увидел, что красота всех шести времен года проявилась одновременно. Lotus flowers were blossoming. And the bumblebees were humming here and there. Лотосы повсюду распустились, шмели жужжали, велись над этими лотосами. He saw Mahaprabhu sitting on a golden throne. Он увидел, как Махапрабху восседает на золотом троне. And in his meditation, Shrinivas Acharya was smearing sandalwood paste on the body of Mahaprabhu. И в медитации Шринивас Ачарья начал умощать тело Махапрабху сандаловой пастой. And then he gave a beautiful garland to Mahaprabhu. Затем он одел красивую гирлянду на читание Махапрабху. And doing this internal manasik seva, he was in so much ecstasy, even in his Manasik Seva, he could hardly stand up. He was about to faint. He was in so much ecstasy. Он вот эту Манасик Севу совершая, он с трудом вообще сидел, потому что он уже прямо как терял сознание в таком глубоком трансе. Mahaprabhu looked at him with his very beautiful lotus eyes, full of compassion. То есть у него от восторга служения Махапрабху, у него прямо подкашивались ноги. Махапрабху смотрел на него сострадательным взором своими огромными глазами. And then Chaitanya took off his garland and put the garland around the neck of Srinivas. И Махапрабху снял себя Then Shrinivas he came out from his meditation. Когда Шринивас после этого вышел из медитации, and he saw that he was wearing the garland that Mahaprabhu had given him in his samadhi. И увидел на своей груди ту гирлянду, которую Махапрабху дал ему в трансе во время его видения. He could not hide the aprakrita ganda. The supernatural fragrance that was spreading everywhere, and all the devotees came there to see. И вот эта гирлянда источала апракрита ганду, то есть трансцендентный аромат, который невозможно было скрыть, и преданные со всех сторон стали сбегаться туда, привлеченные этим ароматом, посмотреть, что откуда идет он. Апана баджанаката на кахибо джататата Нартандас Такур said, "Don't speak outwardly here and there about your bhajan, whatever realization may come by mercy." Нарутамдас Такур предостерегает всех вайшнав, говорит, не разбрасывайтесь, ни с кем не делитесь своими сокровищами реализации. Вот то, что вам приоткрывают, не надо налево-направо этим делиться. So in accordance with this, Shrinivas Acharya would always keep his bhajan very secret, but now he could not find it. То есть вайшнавы знают мудрость бхаджана, как все держать в секрете, и поэтому Шринивас Ачарья никому ничего не рассказывал, но тут эта гирлянда как-то выдала его, потому что ее не спрячешь. One day he sat down to chant the holy names. Однажды он сел воспевать святые имена. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. And in his trance he saw that he was on the bank of Radhakund. В трансе он увидел, что он оказался на берегу Радхакунды. Brinda Devi was there, and she had collected so many. Packets of flower pollen. Там он увидел Бринду Деви, у нее было много таких мешочков с цветочной пыльцой. And syringes and pots of colored water. То есть маленькие помпы с цветочной пыльцой, там шприцовки с разноцветной водой. And she was arranging everything for a play of holy. То есть он увидел, что она готовит амуницию для холи. So Srinivas could hear some sakis laughing. Он услышал вдруг смех каких-то саки. And he saw manjari standing together on the side of the court. И видел одну группку манджари, которые стояли вместе. He saw
Radha and Krishna come together with the sakis and they're all laughing and throwing colors at each other. Он увидел, как приближается Радха Кришна, сайки, и начинают все кидаться красками друг друга. And then he saw that he himself was present in the form of Mani Manjari. И тут он увидел себя в облике Мани Манджари среди этих манджари, что он участвует в холе. And Mani Manjari ran to the side of Radhika. И увидел, как он в форме Мани Манджари бежит поближе стать к Радике. And when Radhika was running out of colors to throw, she was supplying Radhika with more colors. И Мани Манджари стояла и подавала Радике цветочные бомбы, когда у Радики заканчивалась краска, она их тут же поставляла. The beauty of Radha Krishna's throw the holy colors on each other was so amazing. Even 1 million cupids would just faint seeing it. Вот это была такая красота, то есть увидеть Радху Кришну, вот эту их битву красками, это было настолько зачаровывающе, казалось, что миллионы купидонов бы потеряли сознание от такой красоты. All the flowers in the kunj became covered in red. The trees were red, the sky was red, even the sun became red. Все стало красным вокруг. Они кидались этими цветочными бомбами. Это красная пыльца оседала на листья, на деревья, на траву покрыла уже чуть ли не облака. Water which was fragrant with kasturi. Кришна обрызгивал гопи этой цветной разноцветной водой, которая была musk and saffron. Насыщена ароматом шафрана. Мускуса. And by that spraying of the syringe, he was washing away their shyness. И то есть обрызгивая их так, он этой цветной водой смывал их смущение с них. And on the pretext of various excuses of trying to take away their syringes and so on, he was embracing them. И находя какие-то постоянные какие-то предлоги приблизиться, как будто бы там забрать у них эту винтовку из руки, шприцовку, или что, он касался их тел всячески. And when he embraced Radhika, then all the Manjari's hairs were standing on end. Как всячески там прижимался к ним, обхватывал Радику, когда каждый раз он касался тела Радики, по телу Манджари шли мурашки тут же. After playing for a long time. Наигравшись долгое время. Radha and Krishna sat down on a beautiful jeweled Singhasana. Накравшись вдоль, Радика и Кришна сели на Симхасану. And they were quite tired and hot. Они уже были уставшие такие. So then Mani Manjari took up a chamara and was fanning them. Мани Манджари тут же взяла в руки чамару. To take away their exhaustion. Чамару стала обмахивать их, чтобы охладить их. And just as she was fanning like this, then Srinivasacharya came back to his external consciousness. И пока Мани Манджари вот так омахивала чамарой божественную читу, транс прервался, Шринивасачарья открыл глаза. And he was covered in holy colors. И посмотрел, увидел, что он весь подкрыт этой красной краской холи. He wanted to hide it from everyone. То есть садок, он в одежду, он не знал, что делать, он хотел это все спрятать от всех. But it was too late, because outside people, what's that? Апракрита Ганда. Там уже все принюхивались снаружи и шли на запах этой трансцендентной краски, опять он попался. So even Rupa Goswami himself has glorified Mani Manjari. Сам Рупа Госвами прославляет Мани Манджарю. In Ujjwala Nilamani, there he has written, Твоя яду пабхужа те мураджит анга санги сукам, Танева баху джанати свайма бхактита шудади, Майя крита вилобан апьяти чату ричарьяя, Кадапи Мани Манджари накруте абисар сприхам. Once, Шримати Радика told one of her сакхис, Go to Mani Manjari and tell her that I have arranged an abhisar for her to go secretly and meet with Krishna. Однажды Радика подговорила одну из своих сакхи, сказала, иди найди Мани Манджари и скажи ей, что я организовала ей свидание с Кришной. Because Radhika, out of affection for her Manjari, she wants to arrange for them to meet with Krishna. Радика очень любит, out of sneha. Любит, ценит своих Манджари, она испытывает снеху и тоже хочется, чтобы у них была возможность встретиться с Кришной. So Radhika was waiting, waiting. И Радика ждала вот возвращения этой сакхи, она послала сакхи как посланницу. After some time that sakhi came back. Через какое-то время сакхи вернулась к Радике. She said, alas, oh Radhika, my mission has failed. Увы, Радика, ничего мне не удалось. I went to Mani Manjari and said, oh Mani Manjari, today you are so fortunate. Я пошла к ней завораживающе и стала рассказывать ей об ее удаче, как ей сегодня повезло. Radhika has sent me to bring you to meet with Krishna. Рассказала ей, что Радика прислала меня, чтобы оповестить тебя, что она организовала тебе свидание с Кришной. But she said, no. Мани Манджари сказала, спасибо, не надо. I said to her,
look, what's the problem? Why are you always making yourself so insignificant? Lalita and Vishakha often meet with Krishna on Radhika's direction. Why are you making yourself on a lower level? Мани Манджи, чему вот эта ложная скромность? Почему ты себя не уважаешь? Вот посмотри, Лалита, Вишакха, они часто встречаются с Кришной по просьбе Радики, когда она позволяет им. Почему ты не считаешь себя достойной? Мани Манджи said, oh, I experience more pleasure when Radha and Krishna meet and I look through the Jalarandra, the lattice windows of the Kunj, and I see this, I experience more pleasure than if I were to meet with Krishna myself. So what kind of person will give up a higher pleasure for a lower pleasure? You can only give up a lower pleasure for a higher pleasure. Мани Манджи сказал, да не хочу этого свидания, потому что я гораздо больше радости испытываю, когда я подглядываю в окошко Кунжи, когда Радха и Кришна встречаются там. И это радует меня гораздо больше возможности непосредственной встречи с Кришной. Я же не глупая променять лучшее на худшее. Oh, even this is very rasic, because even this is not true. Это очень рассично, потому что это тоже неправда. Because Braj Gopis, their love is completely pure, devoid of any desire for their own happiness. На самом деле, любовь всех враджа-гопи к Кришне, она настолько чистая, безупречная, нет никаких личных желаний там. Они ничего для себя не хотят лично. Gopis say to Krishna, Krinukucheshuna, Krinirichayam. My heart is burning with desire for you, Krishna. Please place your lotus feet on my heart and take away that the pain of Kaam. Гопи говорят Кришне, мое сердце мое полыхает от желания Кришна, возложи свои стопы и освободи, вызвали мое сердце от этой Каамы. That means they're saying to Krishna, oh Krishna, I am suffering so much, make me happy by your touch. То есть кажется, что они призывают его, зазывают, говорит, Кришна, я страдаю, я испытываю сильное желание, влечение к тебе, спаси меня от этих желаний, возложи свои стопы мне на тело. Why? Because love can never be expressed. It has to be hidden. То есть любовь не выражается открыто, она должна быть всегда в скрытой форме. The actual meaning of this was, oh Krishna, your lotus feet are suffering so much without touching our heart. So you should be happy by keeping your lotus feet on our hearts, but that cannot be expressed. It will become rasavas. So they say, oh, we are suffering, we are so lusty, please. And only to please Krishna. То есть гопи сами готовы казаться такими-то непорядочными или как зазывающими юношу ради того, чтобы как-то защитить честь Кришны. Они понимают, что стопы Кришны страдают, там горят от камы, им хочется быть у них на сердцах. Но они же не будут говорить, Кришна, тебе так не терпится поставить свои стопы мне на сердце, давай ставь поскорей. Нет, они это берут все на себя и говорят, вот у меня в сердце такая кама, ну когда ж ты поможешь мне, поставь стопы, освободи меня от камы. The nature of love is like a snake, moves very crookedly. Don't believe anything these bridge bosses are saying. То есть природа любви, любовь. They never mean what they say, they mean something else. Любовь прямо в бридж бассе, она как извилистая змея, то есть никогда им не верьте тому, что они говорят. Открыто всегда, там скрытые смыслы присутствуют. So the love is never expressed directly. То есть любовь открыто не провозглашается. Only Krishna can say, oh, Radhika, I can never live without you. Только Кришна может сказать, Радика, жить без тебя не могу. Will it be Rasabhas? Это будет Rasabhasой? No, because everyone knows Krishna always lies. Это не будет Rasabhasой, потому что все знают, что он врет. And that's the only reason why he can say it directly. Почему Кришна может сказать, я тебя люблю, потому что все знают, что он всегда врет. Without being Rasabhas. Поэтому он не нарушает, это не Rasabhasa. Because it's his nature to be very crooked. Ну такой он хитрый всегда, и вот поэтому он может говорить о тебе. So even when Mani Manjari said, oh no, I will not go. Why should I go? Because I get more happiness seeing Radha Krishna's meeting than if I meet with Krishna. Even this is a lie, though it's true, but this is not the reason. То есть даже когда она говорит, что her love for Radhika, this is a spontaneous savavriti. То есть, когда Мани Манджари отговаривается, не хочет, говорит, не хочу этого свидания с ним, мне нравится, мне гораздо больше удовольствия доставляет созерцать их встречи в Кунже. Это, хотя это как и правда, ей доставляет удовольствие, но это не истинная правда, почему она не хочет встречи с Кришной, потому что ее любовь к Радике, ее преданность Радике, желание служить Радике, это такое естественное ее состояние.
How deep is the bhava of Rupa Goswami Srinivasacharya? То есть насколько глубоки настроения бхавы Рупы Госвами Шринивасачарьи? This is the their teachings. This is the sound of pure prema. То есть их учение это чистая према. Without the slightest hint of any selfishness. То есть нет никакого эгоизма, там никакой примеси. So then that Sakhi, she came back to Radharani, and she said, oh, I told her that all young girls in the whole universe, they think that their life is successful to meet with Krishna. I tried to persuade her, I tried to entice her with so many sweet words, but Mani Manjari would never agree. And when Radharani heard this, she was very satisfied. И когда Сакхи вернулась с докладом к Радхике, она говорит, как я ее не убеждала, какие доводы я не приводила, всех там сравнивала, говорила, те же встречаются, она слушать ничего не хотела и отказалась наотрез. И Радхика слушала это, ухмыляясь. Such a deep union in the heart between Mani Manjari and Radhika. И в это время вот такое теплое чувство любви, такой привязанности, они как звучали одновременно в сердце Радики и в сердце Мани Манджари, как взаимная любовь. On another day, Srinivasacharya sat down to chant japa in the morning. А однажды Шринивасачарья сел воспевать джапу. Hey Krishna, Hey Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram, Hare Hare. So he used to go in trance for the whole morning, and then he would come out and meet with his family. Иногда он целое утро проводил, распевая джапу в трансе, а потом позже он уже общался с семьей. But from 3 a.m. to midday came, he went in samadhi. В этот день с 3 утра уже полдень наступил, а он не выходил из самадхи. The evening came, he was still in samadhi. Вечер пришел, он сидел в самадхи. The whole night passed, the next morning he was still in samadhi. Целая ночь прошла, он все был в самадхи. Утром жена смотрит, что он в самадхи. His two wives, Ishwari and Gaurangi Priya, they were very worried. Уже две жены беспокоились, что он в самадхи. What will we do? А нам что делать? Our husband may starve to death. He's in samadhi so long, he may leave. Вообще, как его накормить, потому что сейчас овдовеем обе мы. Потому что мы его не покормим, он от голода там в этом самадхи у нас и погибнет. So on the third day, в третий день уже. They were so desperate, they went to Srinivas's very near and dear disciple, Ramachandra Kaviraj. То есть уже они были в таком отчаянии, они не знали, что делать, они пошли посоветоваться с учеником Рамачандрой Кавираджем. So they said, oh, Ramachandra, your Gurudev has been in trance already 2 whole days, now it's the 3rd day. Они сказали, Рамачандра, ты знаешь, Гурудев сидит в трансе уже 2.5 дня, уже третий день он в трансе. He didn't eat anything and his breathing is very, very slow. We think he may leave. Очень странно, никогда такого не было, он вообще ничего не ел и едва-едва дышит. Мы боимся, что может быть что-то случится, он вообще уйдет сейчас. Рамачандра Кавирадж said, oh my dear Guru Matas. Он сказал, дорогие Гуру Маты, don't worry. Вы не переживайте. I'll find out what the problem is. Я сейчас выясню, в чем проблема. So then they put an asana next to Srinivasacharya. Они положили асану рядом с Шринивасачарьей. And Ramachandra Kaviraj sat down on the asana next to his Gurudev, and then he started chanting, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Hare Hare, Hare Ram, Hare Ram, Ram Ram. And he also went into samadhi. И Рамачандра Кавирадж сел на эту асану рядом с Гурудевом. Стал воспевать джапу и вошел в транс, ушел в другое измерение оттуда. So when Ramachandra Kaviraj went in samadhi, he saw that he was not he at all. He was Karuna Manjari. И когда он погрузился в транс, Рамачандра Кавираджа видел, что он совсем не он, а он Karuna Manjari. And Karuna Manjari was standing on the bank of Radhakund. И увидел себя в облике Karuna Manjari, которая стоит на берегу Радхакунды. She could hear the very sweet sound of Sakhi's laughing. И слышит такой сладкий смех Сакхи. And she could see Radha and Krishna sitting together, and some manjaris were at the distance. И видит издалека, что сидят Радха и Кришна, стоят манджари там неподалеку от них. Oh, some manjaris were on the bank of
Radha Kund, and they looked very distressed. А некоторые она увидела корону Манджари, увидела группу Манджари, которые с обеспокоенными лицами стоят, смотрят в воду вот, на берегу Радха Кунды. And one Manjari was in the water, and she kept going underneath the water again and again. Эти стоят, одна все заныривает и заныривает, она выходит на воздух, она брать, и опять ныряет куда-то зачем-то. So then Karuna Manjari asked those other Manjaris, what happened? Karuna Manjari подбежала к этим Манджари, которые стоят, и говорит, а что случилось? They explained to her, oh, when Radhika was doing Jalkali, playing in the water. Они объяснили, когда Радика плескалась в воде и играла в Джалкели. So all the pastimes are coming together. То есть все лилы сейчас в один пазл, пузл. When Radhika was playing in the water with Sri Krishna, she lost her favorite nose ring. Когда Радика играла в воде с Кришной, потеряла свою любимую сережку из носа. And we try to find it. Мы все пытаемся найти эту сережку. And then Karuna Manjari looked in the water and saw Mani Manjari. Srinivasacharya was there. And she was the one keep going under the water and trying to find it. Karuna Manjari посмотрела воду, увидела, что это Мани Манджари, то есть Гурудев там заныривает и заныривает, пытается найти эту серьгу у Радики. So in this world, disciple has relationship of guru and disciple. But in that world, they are only sakis, but there's anugatya. То есть в этом мире... The anugatya is eternal. To follow in the footsteps is forever. То есть в этом мире отношения между садаками это гуру и ученик, то есть старший-младший. В духовном мире, когда они уже осознают сварупу, это подруги, но все равно под руководством, то есть одна из них главнее. То есть ты следуешь, служишь вместе с подружкой, которая тебе говорит, что so и как делать. In Karuna Manjari, being in the anugatya of Mani Manjari, also jumped into the water. И Karuna Manjari, так как она служит, помогает всегда, Мани Манджари тут же занырнула тоже в воду. And they were both looking, trying to find it. И вместе стали искать эту сережку. Then suddenly Karuna Manjari came up. I found it. И вдруг Karuna Manjari вынырнула, говорит, нашла. All the Manjaris on the bank said, "Jai, jai!" Все обрадовались, захлопали Манджари. So then Karuna Manjari gave the nose ring to Mani Manjari. Karuna Manjari тут же передала серьгу Мани Манджари. Mani Manjari gave the nose ring to Rupa Manjari. Мани Манджари передала Рупе Манджари. And where Radha and Krishna were sitting on a beautiful jewel throne, Rupa Manjari ran there with all the other Manjaris, and she put the Radhika's favorite nose ring in her nose. А Рупа Манджари бегом побежала к Радхе и Кришне, к тому месту, где они сидели вместе со своими прислужницами и быстренько одела любимую серьгу Радики обратно ей в нос. So then, Radharani, she took a leaf and went like this. Радика взяла листик и быстренько так прикрыла рот листиком и что-то туда как. And then Rupa Manjari came to Mani Manjari. А потом Рупа Манджари побежала обратно к Мани Манджари с листиком. She said, Radhika is so pleased with you that she secretly gave me some of her jute tambul. И говорит, Свамини настолько довольна твоим служением, она тебе тайком вот передала пожеванную свою тамбулу. So then Mani Manjari took it. Oh, I don't deserve this. And took and put in the mouth of Karuna Manjari. И Мани Манджари говорит, ну это не мне полагается, это награда на самом деле, это по заслугам полагается Karuna Manjari. She put one piece in the mouth of Karuna Manjari, and then she took some herself. И сама сначала взяла, положила в рот Karuna Manjari, а сама уже доела остатки. Then Karuna Manjari and Mani Manjari were in ecstasy, tasting Radhika's tambul mahaprasad. И довольные обе Karuna и Mani Manjari, счастливые, они вот это почитали махапрасад из уст Радики такие. And then Sporty Bhang. И тут Sporty Bhang. The vision was broken, and Srinivas Acharya and Ramachandra Kaviraj opened their eyes and came out from the trance. И вот это прекрасное видение, вот это лила вдруг Спорти порвалось, и вместе Рамачандра Кавирадж и Шринивасачарья вышли из транса. So then the wives of Шринивасачарья were very happy. Жены Шринивасачарья заликовали тут же. Quickly bring the prasad at once. Скорее неси обед. He did not eat for 3 days. 3 дня уже не кушал ничего. And they made Шринивасачарья take prasad. И настали мужа кормить. And they asked Рамачандра Кавирадж, what happened? Спросили Рамачандра Кавираджа, что случилось-то? And then he told them the whole pastime. И он поведал им эту лилу. And everyone was in bliss. И все были в восторге, в блаженстве. So Srinivasacharya is such a great Vaishnava. Srinivasacharya это возвышенный Вайшнав такого. Not only that. Уровня. But he had one daughter. Не только это, у него еще дочь была. And her name was Himalata. Himalata.
And she became a Hemalata Thakurani. When she grew up, she became a great acharya herself. Hemalata Thakurani. Прославилась как великая ачарья Hemalata Thakurani, когда она выросла. And he had a grandson. И у него еще внук был. And his grandson wrote a poem. Внук написал стих. Ванде Висвам, Бхара Пара Камала. And another one. Саки Калая Гора Удара. Саки Калая Гора Удара. So he was the great grandson of Srinivas Acharya. Это был правнук Шринивасачарьи. His name is Radha Mohan Das, and even today we are singing his kirtans. Radha Mohan Das, по сей день мы поем с его киртанами. So how much mercy of Шринивасачарьи has come to us, knowingly or unknowingly? Сколько милости мы получили от Шринивасачарьи, осознанно или даже неосознанно? And Шринивасачарьи has also written a very beautiful poem. Шринивасачарьи тоже написал прекрасную поэзию. Krishna kirtana Thank you.